Taigi, laba diena. Šlovė Viešpačiui, paplokim Dievui. Iš tikrųjų yra labai daug širdį džiaugsmo, todėl kad atvažiavo šiandien daug svečių. Ir taip gera matyti Dievo vaikų iš įvairių miestelių. Ir aš noriu tiesiog pristatyti vat, komandą iš Klaipėdos. Paplokim Viešpačiui. Aleliuja. Taip pat pastoriai Zita ir Nerijus iš Alitaus. Aleliuja. Iš Kėdainių Alvydas su Laima pastoriai. Ir iš Marijampolės atvažiavo pastorė Dalia. Šlovė Dievui. Iš Rokiškio komanda. Aleliuja. Mes buvom Rokiškiai ir pirmadienį buvom. Ir šį pirmadienį. Ir viena sesutė įtikėjo ir jau atvažiavo. Ačiū Dievui. Taip pat pas mus yra svečiai pastorius Borisas su žmona. Aleliuja. Taip. Iš Vilniaus miesto bažnyčios. Tikrai labai gera visus jūs matyti. Ir ačiū Dievui, kad jūs atvažiavot. Dievas mus kartu surenka, kad mes vienas kitą drąsintumėm. Kad mes kartu pagarbintumėme Viešpatį. Ir kad būtumėm vienas per kitą sustiprinti ir pagusti Dievo dvasios. Kaip gera, kada yra meilė tarp brolių seserų. Kaip gera kartu susirinkti. Širdys džiaugiasi. Ir aš noriu, kad tu dabar atsisuktum į du kaimynus ir pasakytum, man gera tave matyti. Te laimina tave Viešpats. Taip pat aš nepristačiau iš pikelių reabilitacijos namo direktoriaus Andriejus. Aleliuja, aleliuja. Irgi Dievas mums davė jau tokį ryšį ir meilę iš tikrųjų ir gera labai matyti. Ačiū tau Viešpatė. Taigi pradėkim nuo maldos, pasimelskim, nes iš tikrųjų susirinkam dėl Viešpatės. Dėl jo, jisai vertas viso šlovės. Mes esam jo mokiniai, mes esam jo bažnyčia. Ačiū tau, Viešpatie Jėzau. Mes tavo mokiniai, tu mūsų surinkai kartu, kad garbintumėme tave, kad šlovintumėme tave. Mes aukštinam tave, dėkojame tau. Mes dėkojame tau, o mes dėkojame tau, šloviname tave, šloviname tave, aukštiname tave, mylime tave, mylime tave, mylime tave, šlovę atiduodam tau, garbę atiduodam tau. Šlovė, aleliuja, tau visa garbė. O Viešpatie, mes šlovinam tavo vardą, o mes aukštinam tavo vardą šitoj vietoj. Būt pagarbintas, pašlovintas, išaukštintas, Jėzau. Būt pagirtas, būt pagarbintas, būk išaukštintas, būk pašlovintas, Jėzau. Būk pašlovintas, pagarbintas, Tau visa garbė priklauso,
тебе, Иисус! Аллилуйя! Слава, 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 слава тебе! Господь, мы поклоняемся тебе! Мы славим тебя, Иисус! Ты достоин, ты один достоин! Ты один достоин всей славы! Ты один достоин всей хвалы, Иисус! Аллилуйя! Твое присутствие! Твое присутствие, Иисус, Иисус! Мы поклоняемся тебе, Иисус! Аллилуйя! Танцуй, танцуй, Дух Святой
viešpatė, tu vienintelis vertas. Mes garbinam tave, mes šlovinam tavo vardą. Mes šlovinam tavo vardą. Мы поклоняемся тебе, Иисус.
Мы поклоняемся Тебе, Иисус. О, Шантой, Твося, дякуємо Тау. Дякуємо Тау, Єзу, Катуча. Дякуємо Тау, Єзу. Аллилуйя, аллилуйя. Аллилуйя, є. О, юдек, Шантой, Твося, мусу тарпе, юдек. Юдек, юдек, мусу тарпе, юдек. Аллилуйя. Viešpatie, pripildyk kiekvieną širdį, pripildyk, prisilies prie kiekvieno viešpatie. O, Jėzau. Mes garbinam Tave, Karalių, mes garbinam Tave, Jėzau. Nes Tu vertas, Tu vertas. Tik tai tavi pasitikiu.
Святой,
Христу, о, мы поклоняемся, свято, свято. Aleluja, aleluja, aleluja. Šventas, jisai yra šventas.
šventas. Aleliuja, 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 šventas. Viso pasaulio nuodėmes. Ir šiandien tu esi pašventintas. Alleluja. Per Jėzaus kraują, per Jėzaus auką. Tu esi šventas ir pašventintas. Taigi dabar norisi pakviesti vaikučius ir pasimelsti už vaikus. Alleluja. Mes galim dabar pasimelsti už mūsų vaikus. Žinote, buvo nuostabus laikas, kai mes važiavome pasninką 3 dienų. Ir atvažiavo vaikai į pasninką. Tai buvo kažkas nuostabaus, kada vaikai irgi atvažiuoja į pasninką. Ateikit visi vaikučiai, mes už jūs melsimės, visa bažnyčia. Mes pasimelsim už jūs. Taip. Jau viskas, jo, visi vaikučiai. Taigi melskimės, Viešpatie, mes dėkojame už mūsų vaikus. Mes meldžiam Dievę, kad mes kaip suaugę niekada netrukdytumėm vaikam ateiti pas tave. Ačiū tau už tuos vaikučius, kurie šiandien atėjo pas tave, Viešpatie. Te būna jie palaiminti, tegul jų vaikystė būna palaiminta. Tegul tavo apsauga būna ant jų, tavo malonė. Mes dėkojame tau. Amen. Ir jūs vaikai galite eiti į kambarėlį, Jolė, vaikų tarnautoje, jinai, su vaikais, aleliuja. Taigi dabar noriu pakviesti pastorių Andrėjų. Ir ar jūs vaikas? Slava Gospodu! Gospodis, blagodarim Tebe за это место и за это время, и за то, что Ты с нами всегда. Мы благодарим Тебя за Твою милость и благодать. Благодарим Тебя, Иисус, за каждое чудо в нашей жизни. Прямо сейчас мы вспоминаем о том, как много сделал Ты для каждого из нас. Ты, как долг Ты подарил каждому из нас. Мы благодарим Тебя. Мы дякуем Тебе. За спасение. Уж изгельбима. За исцеление. Уж изгидима. За Твою любовь. Уж Твою мейлю. За хлеб на наших столах. Уж дуона, курьера. За мирное небо над этой землей. Уж мы благодарим Тебя, Иисус. Мы дякуем Тебе. Благодарим Тебя. Мы дякуем Тебе. И Тебе одному. И Тау венам. Да будет вся слава. Те буна веса шлове. Во веки веков. Пер амджу амджус. Аминь. Аминь. Иисусу Христу вся слава. Христу и веса шлове. Вот мы из нашего коммунизма. Что мы из своего коммунизма? Ваш капитализм. И юсу капитализма. И знаете что? И женот ка? А чувства, вот знаете, какие чувства? Женот, какие чувства? Вам интересно? Юмсе дому? Какие чувства? А чувства? А вот чувствуется не капитализм. Бет я учась не капитализмас. А Дух Святой, Божье Царство. О швентое двесе, Дьево Королисте. И Божий Дух проникает в любые народы, в любые страны. О швентое двесе, и се скверби, и бет куря саутас, и бет куря шалис атейна. Какой там строй, язык, деньги... Несvarbu, kokia ten sistema, kokia ten kalba, kokie pinigai, visiškai nesvarbu. Неважно. Несvarbu. Мы для нас важно. Mums svarbu. Нам кажется, от бы мне другие деньги. Mums atrodo, от kiti pinigai būtų. Ну вы не понимаете, наверное, просто говорю. Белорусы бы все поняли. Bet jūs tiesiog nesuprantat. Baltarusiai visi suprastų. У нас большие, конечно, деньги, мы все миллионеры. Pas mus dideli pinigai, mes visi milijonieriai. У нас даже пенсионер 2 миллиона пенсия это такая. Pas mus netgi pensininkas gauna 2 milijonus. Но скоро скорбь грядет у нас в Беларуси. Bet greitai ateis liūdesys į Baltarusiją. Летом отменяют миллионы. Vasarą visą tai anuliuojama tie milijonai. И мы будем как вы. Ir mes būsim kaip ir jūs. С копейками просто. Su kapeikomis.
su centais. Но что я хочу сказать? Bet ką noriu pasakyti? А для Божьего духа. О Деву двасей. Для Божьего царства. Деву королистей. Нет разницы. Не раскиртума. Он силен. Jis didis. Благословить себя. Jis palaimint. Прокормить gali себя. Gali palaimint save, gali помочь тебе. Погдети тау. В любом месте этой земли. Bet kurioj šios žemės vietoj. Давид говорит: «Во глубину сойду». Давида саку, и гилу ману жексу. И ты жексу, там. И рту тян. На гору поднимусь. И кална покильсю. И там ты. И тян ту. Если мы с Иисусом. Я гу мя су Езуме. И вот это главный вопрос нашей жизни. Ir tai svarbiausias mūsų gyvenimo klausimas. Neважно, какой язык. Несvarbu, kokia kalba. Неважно, какие деньги. Несvarbu, kokie pinigai. Неважно, какой цвет флага. Несvarbu, kokia spalva vėliavos. Важно, есть ли Христос в твоем сердце. Svarbu, ar yra Jėzus Kristus. И если Христос širdy. Там. Ir jeigu Kristus ten. Спасешься. Išsigelbėsi. Если Христос вот здесь. Jeigu Kristus štai čia. Будешь жить. Gyvensi. Не умрешь. Не мирси. Надежда есть. Вильтис ира. Аллилуйя. Аллилуйя. И мы вот здесь такие собрались и радуемся вот этому. И что мы сейчас сусеринкоме такие и джаугемес. Славим Иисуса и радостно так. Шловим Езу и тайп джугу. Потому что мы верим. Нес мя стихим. Что Бог может все. Кад девас гали виска. Спроси у своего соседа. Поклаусову каймину. Может быть вкрались. Некоторые, которые не понимают, про что мы говорим здесь. Gal yra tokių, kurie nesupranta, apie ką mes čia kalbam. Может, ты первый раз пришел. Gal tu pirmą kartą atėjai? Все сказали, пойдем, послушаем. Tau pasakė, einam поклусим. Ты думаешь, о чем вообще речь? Apie ką čia kalbama? Какой Иисус? Koks Jėzus? Евро лучше. Euras geriau. Однажды Иуда так подумал. Kartą ir Judas taip pagalvojo. Ходил с Иисусом, ходил. Vaikščiojo su Jėzumi, vaikščiojo. И в один момент подумал. Ir vieną momentą pagalvojo. Что деньги лучше. Kad pinigai geriau. И поменял Иисуса на деньги. Ir iškeitė Jėzų į pinigus. Как бы нам не поменять Иисуса ни на что. Kad tik mes neiškeistume Jėzų į nieką. Как бы вот эти стихии nieką. Этого мира. Kad jokie šio pasaulio. Чтобы они не увлекли нас никуда. Kad jie nesuviliotų mūsų. Чтобы нам остаться с Иисусом. Kad mes pasiliktume Потому что Иисус лучше. Nes Jėzus geriau. Аллилуйя. Аллилуйя. Наперекор всем законам физики. Priešingai nei visi химии, fizikos dėsniai sako, chemijos, экономики, ekonomikos. Лазер, помнишь? 4 дня. Лозорю prisimenat? Уже смердел. Dienos, jau smirdėjo. А Иисус пришел? O Jėzus atėjo. И он не говорил, так, анализы мне. Не sakė, на что идут мне анализы. Какая кровь у него? Koks kraujas pas. Гемоглобин какой? Koks hemoglobinas. Ему говорят, черви. Jam sako, jau kirmėlės. О, тут уже да. О, čia jau štai. Где вы раньше были? Kur jūs anksčiau buvot? Развернулся и ушел. Apsisuku ir išėjau. Нет. Не. Иисус не такой. Jėzus ne toks. Неважно, что говорят физика, химия. Несvarbu, ką kalba fizika ar chemija. Неважно, какой анализ. Несvarbu, koks analizas. Иисус может все. Jėzus gali viską. Аллилуйя. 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 Говорит, дайте воду. Саку, докит ванденс. Они воду несут. Няша вандени. Вино из воды. Винас из ванденс. Что это за тренинг такой? Каще пер тренинга столько. Что-то вот как же этому научиться? Кайп гито ишмокти. Как вот научиться воду в вино? Кайп ишмокти вандени. Наверное, надо химию подать. Хорошо знать. Тикреуси хемия реке говоришь. Говорила išmanyti. Мне мама в университете. Саки ман мама, як университете. Иисус превратил воду в вино. Jėzus pavertė vandenį vynu. И если он в твоей жизни. Jeigu jis tavo gyvenime. На высоком месте. Aukštoj vietoj. Если он почитаем в твоей жизни. Jei jis gerbiamas tavo gyvenime. Чудеса будут происходить. Stebuklai vyks. Аминь. Амен. Но если мы уклоняемся, если мы, знаешь, Bet отворачиваемся. Vengiam, nusisukam. А как там деньги? O kaip ten pinigai? А как счета? O kaip sąskaitos? А как там за студентов наших заплатить? O kaip ten už mūsų studentus sumokyti? А надо же деткам что-то оставить. Reikia gi vaikam kažką palikti. Ну надо же. Reikia. Это ж мудро. Tai išmintinga. Ты знаешь, не надо сидеть на небесах, надо немножко мудрым быть. Žinai, nereikia sėdėti danguje, reikia ну, būti немножко, išmintingam. Немножко, конечно, надо быть мудрым, никто не против. Трупучука reikia būti išmintingam, Но, juk niekas nesat prieš. Христу все цело. Jeigu tu visiškai pasitiki Kristumi. Все цело. Visiškai.
он не пилный. Подведет. Jis nepaves. Я знаю одного человека. Жену вену жмогу. Он из многодетной семьи. Jis iš daugiavaikės šeimos. О, Слава, сколько, 12 или 13? 12 детей. 12 vaikų. И отец его сидел в тюрьме за... Jo tėvas sėdėjo kalėjime. Вот во время советской власти его посадили в тюрьму. Tarybų valdžios metais jį pasodino į kalėjimą. Он с тюрьмы пришел. Грижу из калейма. Вот родилось у него столько деток. И что ты погибнет тех вайку. Надо же всех благословить. Реки гивисус лайменти. Как мир говорит вообще? Кай пасаули скалба. Чего рожать надо всех обеспечить? Кам гимдите, реки гивисус апрупинти. А у него была только вера. О, я стурею тик-тикейма. То, что он мог становиться на колени и молиться Иисусу. Тай, ка я сугебею, тай стотис ан келю и мельстис Езуи. И он где-то работал, на хорошую работу там не брали. Где-то kažkur таксистом. Dirbo таксисту, и гера дарба ее не приеме. Где-то еще чем. Дар кашкуа. Но сегодня, если посмотреть на его детей. Bet šiandien, jeigu pažiūrėtume jo vaikus. Внимание, послушайте. Paklausykit. У каждого из них. Kiekvienas iš jų. Есть свой дом. Turi savo namus. Свой дом. Savo namą turi. И машина. Ir automobilį. Что мог отец ему дать? Ką galėjo tėvas jiems duoti? Он мог только преклонить колени. Jis galėjo tik tai и говорить, Иисус, ir kalbėti, Иисус, Jezau, Иисус, Jezau, Иисус, Jezau, ты силен. Ты стиprus. Аллилуйя. Иисус не подводит. Jezus не paveda. Аминь. Амен. Поэтому не поменяй Иисуса ни на что. Todėl neiškeisk Jezaus į nieką. Пусть он будет превознесен. Tegu jis būna išaukštintas. Давайте откроем Библию. Atsiverskim Bibliją. Римлянам. Romiečiams. 8 глава, 32 стих. 8 скирюс, 32 айлутя. Римлянам 8 глава, 32 стих. Румечам саштуани, 32. Здесь написано. Че парашита. Тот, который сына своего не пощадил, но предал его за всех нас, как с ним не дарует нам и всего? Tas, kuris nepagailėjo savo sūnaus, bet atidavė jį už mus visus, kaipgi jis ir visko nedovanotų kartu su juo. O čem reči? Apie ką kalba? Ты понимаешь, да? О чем речь? Apie ką kalbama? О каком сыне? Кто такой он? Apie kokį sūnų? Kas tas jis? С кем он может нам дать все? Su kuo jis gali mums duoti viską? Очень часто, когда мы читаем этот стих из Библии. Dažnai, kai mes skaitom šią eilutę iš Biblijos. Мы здесь видим всего. Матом виса. Господь дарует все. Вешпац давное виска. Мы подчеркиваем все. Мяс побрежем виска. Аллилуйя, машина, квартира, деньги, Аллилуйя, образование, обеспечение. Все. Вискас. Но не упустить бы. Бет не проляйсте. Что все. Кат вискас. Только с ним. Тик су юа. Все. Вискас. Только с ним. Тик су юа. Как бы нам не перевести свой взгляд. Kaip mums neatsitraukų žvilgsnio, neperkėlų Но вот это все. Žvilgsnio. И та viskas. И не потерять главного. Не прорасти сварбяусо. Как Иуда. Kaip Judas. Был рядом. Buvo шаля. Видел чудеса. Matė stebuklus. Бесы выходили. Демоны исчезли. Сам проповедовал. Pats pamok slavu. Сам изгонял бесов, исцелял больных. Pats varė demonus, gydė ligonis. Был рядом. Buvo шаля. Призванным апостолом. Pašauktu apaštalu. Аллилуйя. Аллилуйя. И в один момент. И в один момент. Что-то с ним произошло. Кашка су ю ацетико. Не снаружи. Не ишоришкой. Но что-то внутри. Бет кашка с ведуя. Где-то в тайне, в его сердце. Кашкур ее сердце слаптое. Снаружи он тот же. Ишоришка и стас. Аллилуйя, аллилуйя. Аллилуйя, аллилуйя. Аминь, аминь. Амен, амен. Истинно говорю вам, истинно Иисус говоришь. Истинно. Ištiesų sakau, ištiesų sakai Jėzau. И руку в ящик. Ir ranką į dėžę, aukų dėžę. А схватил что-то, знаешь. Kažką pačiupo. Посмотрел, ах, мелковато. Пожирею, ах, смылкус. Аллилуйя! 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 Аминь! Аминь! Амен! Но Амен. Внутри. Bet viduje. Когда-то Иисус. Kažkada Jėzus. Обратился. К людям, которых любил. Крепись и жмонес, курьез милею.
Ты веришь, что Иисус любит людей? Ты тики, что Иисус мили жмонес? Веришь? Тики. Иисус любит людей. Иисус тебя любит. Иисус мили жмонес. Иисус мили тебя. Очень любит тебя. Лабай мили тебя. И знаешь, вот наш Иисус. И что ему су Иисус? Который может вдохновить лучше, чем кто? Курис гали квепти гереу ней бет кас. Веришь ты в это? Тикю туа. Лучший вдохновитель – это Иисус. Гереусас иквепеес – это Иисус. Его мотивы доказаны крестом, проверены крестом. Его мотивы потикринти и вот родите любовь, Христос. Его любовь, она проверена. Там мейля потикринта. И вот он обращается. И что из крепеси. И говорит. И сако. И говорит кому? Кам сако? Говорит верующим. Колба тикинтесемс. Матфея 23, 27. Мато 23, 27. И он говорит. И такое сако. Вдохновение. А кто любит вдохновляющие проповеди? Кас мекста иквепима? Я тоже очень люблю. А ширги лабай мекста. Иисус полон любви. Иисус пилнас мейлес. Когда он говорил этим людям, он их не ненавидел. Он не хотел их опозорить. Jis tai kalbėjo žmonėm, bet jis nenorėjo jų sugėdinti, jis nenorėjo jų paniekinti. Jis norėjo juos išgelbėti. Он видит, что они не туда смотрят. Jis mato, kad jie не ten žiūri. Что-то внутри неправильно. Kad viduje kažkas neteisinga. И он говорил, он, Бог есть любовь, Библия говорит. Dievas yra meilė, Biblija sako. Иисус – это сама любовь. Jėzus pati meilė. И вот послание любви от Иисуса. Žinia, meilė, žinia iš Jėzaus. И перед ним верующие люди. Ir prieš jį stovi tikintieji. Книжники, фарисеи. Рашту жиновой, фарисеи. Или они были неверующие? Ar jie buvo netikintys? Кто из них был более верующий на тот период? Kas iš jų buvo labiau tikintis tuo periodu? Или вот этот книжник, который он и одевался tas rašto, tas и Писание žinovas, знал. Kuris... И цитировал места из Писания. Цитаву vietas iš rašto. А? Как вы думаете? Kaip manot? Это верующие люди. Tai tikintis это верующие люди žmonės. Того времени. Tikintis to laiko žmonės. Иисус полон любви, он смотрит Jėzus на них. Pilnas meilės, и жюри он juos. Любит их. Jis myli juos. И он говорил это не для того, чтобы их опозорить, опустить. Ir jis kalbėjo не dėl to, kad norėtų juos sugėdinti arba pažeminti. Он пришел, чтобы спасти. Jis atėjo išgelbėti. И эти слова были полны любви и полны и спасения. Те жоди были полны мейлес, полны изгельбеймо. И вот такое вдохновляющее слово. И токс иквепенти жоди. Вы читаете жодис. Уже там, да? Jūs jau ten skaitot. Иисус говорит им. Jėzus sako jiems. Горе вам. Vargas jums. Книжники, фарисеи, лицемеры, что уподобляетесь окрашенным гробам, которые снаружи кажутся красивыми, а внутри полны костей мертвых и всякой нечистоты. Так и вы по наружности кажетесь людям праведными, а внутри исполнены лицемерия и беззакония. Vargas jums veidmainiai, rašto žinovai ir fariziejai, nes jūs panašus į pabaltintus kapus, kurie iš paviršiaus atrodo gražiai, o viduje pilni numirėlių kaulų ir visokių nešvarumų. Taip ir jūs iš paviršiaus atrodote žmonės teisus, o viduje esate pilni veidmainystės ir nedorumo. Sako, iš išorės ir viduje. Snaruži. Iš išorės. Как будто бы жив. Лик ир гивас. Снаружи. И шоришкой. Как будто бы правильные слова. Лик ир тейсинги жоди. И вид хороший. Ир ишвейзда гера. Но что внутри? Бет кас ведуя. Что вот там? Костян. Что видит только Бог? Камату тик девас. А внутри? О ведуя. Говорит, полны мертвых костей. Sako, pilni numirėlių kaulų. То есть все, что было живо, taigi, tai, kas buvo gyva, оно умерло. Mirė. И внутри смерть. Ir viduje mirtis. Снаружи. Iš išorės. Аллилуйя. Аллилуйя. Аминь. Амен. Да, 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 да. Taip, taip, taip. О, эту проповедь мы узнаем, знаем. О, жену, жену, что помог. О, это что-то новенькое. Аллилуйя, аминь. Аллилуйя, амен. А сам думаешь, аминь, аминь. Головой. Амен, амен. Завтра надо билет купить. Ритой реке билета пирк. Поеду на заработки. Вожусь уж дарбяут. Вчера кричал, церковь строить. Говоришь, да, я служитель призванный. Тей, паш, паш, уктас тарнаутыс. А на завтра думаешь. О, ритой головой. Не проживу, не-не-не.
Не išgyvensiu. Amin, amin, а я в Лондон. Не, не, амен, амен, о, аш į Londoną. А я уеду жить в Лондон. О, аш išvažiuosiu gyventi į Londoną. Церкви, знаешь, аллилуйя, аллилуйя, я все тебе отдам, Господь. Аш viską tau atiduosiu, Viešpatie. Снаружи. А внутри? Iš išorės. А я уеду жить в Лондон. О, аш išvažiuosiu gyventi į Londoną. Та-та-там. Ля-ля. Та-там. Там-тарам. Иисус, это, конечно, хорошо. Jesus, мы все христиане. Это, конечно, хорошо. Это мораль, это... Да и мораль, и дорога. Не пить, не курить, хорошее общество в церкви. Не герти, не рукити, гера бендругамини божничай. И Арвидас, он так и поможет, если что. И... Арвидас токс ва герас, и спадес, если кай, позвонить. И отвяш, егу паскамбинти. И денег отдолжить. Ир пинегу паскалинс. Он же богатый, конечно, пожертвования-то собирается. Юк ренка паукоймас. И ты, да, аллилуйя, аллилуйя, ты же верующий. По каким дням у вас гуманитарка? Kokiomis dienomis humanitarinė pagalba dalinama? Слава Богу, это не про нас все. Ačiū Dievui, tai ne apie mus viskas. Правда? Tiesa. А что, если про нас? O kas, jeigu apie mus? Я однажды, просто недавно совсем, я... Kartą visai neseniai. Помните вот это место про бревно в глазу? Prisimenat apie vietą, apie rastą akyje. Иисус говорил, ты смотришь на сучок, Jesus, а в своем глазу бревно... Tu žiūrėjai kriselį, o не tavo чувствуешь. Paties akyje esančio rasto nejauti. А в литовском, это такое же слово в литовском переводе, не чувствуешь бревно. Nejauti rasto. Или... Да, по-разному звучит. А как вот звучит, если на русский? Nejauti rasto. Нет, бревно, по-русски, не чувствуешь, если... Бревно, тоже... Не чувствуешь, слово... Да-да. Я подумал. Не видишь своего бревна, да. Не видишь. Не видишь. А в русском не замечаешь. Ага. Не замечаешь. Ну, смысл такой же. Просмета Но меня поразило. Мне я вдруг подумал. Стайга поманил. Ну, это известное такое место, конечно. Ты жинома вета. Жин... Я подумал, а что, если это про меня? О кас, егу ты апи маня? Про пастора, знаешь? Апи пастырю, шны. Думаю, то есть я могу ходить с бревном. Говорю, аж галю вайкщоти с урастоки. И знаешь, оно никак не мешает. Ир некоп не трукду тас растас. Нормально, привык. А ну как-то так. Припротал. Мягко так все. Токс мингштас тас растас. Иисус говорит, в твоем глазу бревно. Табоки я растас. А ты такой. Вот у токс. Какое бревно. Кокс растас. И даже не чувствую. И даже нет, не ячу. Вы понимаете, что может произойти? Супрентат. Нам-то кажется. Мумс отроду. Что мы-то точно правильно верим. Мясо эти крыть и сингой тиким. А? А не? Фарисеи, это про фарисеев. Кто такие фарисеи? О, я знаю несколько фарисеев. Костя такие фарисеи. А, жена, пожисту кялито фарисеев. Сестра Галя. Сосо Валя. Галя. Пастор из той церкви. Пастор из что с божничос? Теща моя? Мано, они, ошвеня. Кто угодно. Кастик нори. Все, кто меня ругают, фарисеи. Виси, кури меня бары, ира фарисеи. Когда пастор говорит со сцены. Кай пастор из колба на сценос. Что-то вроде окрашенных гробов. Кашка апе побален ту санкапюс. Это закон. Ты истатимас. Разве должен, пастор должен быть полон любви. Пастор из тури будь пил нас мэйлес. Пастор, ты меня вдохнови. Пастор, ты мне квек. Я пришел, и так трудно жить. Ir taip sunku gyventi. Jėzus, ir taip trūkda žyti. Jėzau, ir taip sunku gyventi. Rimlėni okupantai okupiravali. Okupantai okupavo. Храм уже не тот. Швентикла не дота. Поставили своих священников туда. Поставьте своего швентику стена. Jėzus, так трудно жить. Jėzus, taip sunku gyventi. Вдохнови как-нибудь. Įkvėp kaip nors. Jėzus вдохновляет, полон любви. Jėzus įkvėpė, jis pilnas meilės. Говорит, проблема внутри. Саку проблема ведуя. Снаружи ты такой. Ищи, и даже не чувствуешь, что внутри проблема. И нет не яути, который ведуя проблема. И первое место, которое мы с вами читали. И первый раз увидел. С Иисусом. Бог дарует все. Дева с давною виска. Мы переводим свой взгляд. Да, мы хотим все. Мы сакум тейр на сторону. Даже не замечаем за собой. И картой с весай не пастебим. Что сами уходим. От Иисуса. Kad
Traukiamės, nueinam nuo Jėzaus. Нет, как будто бы он есть в нашей жизни. Не, lyg tai jis ir yra mūsų gyvenime. Но уже как дополнение. Bet kaip papildymas. Как прилагательное. Kaip pažyminys. Но он существительное. Bet jis yra daiktas. Он главная деталь. Jis pagrindinė деталь. В твоем благословении. Tavo palaiminime. В твоей жизни. Tavo gyvenime. В твоем исцелении. Tavo išgydyme. Он главная деталь. Jis pagrindinė деталь. Если нет Иисуса. Jeigu nėra Jėzaus. На что ты надеешься? Kuo tu viliesi, ko tu tikiesi? На то, что надеется этот мир. И šį pasaulį, šiuo pasauliu tiki. Мир сгорит. Pasaulis sudegs. Со своей надеждой. Su visa savo viltim. И только Иисус. Ir tik Jėzus. Наш ответ. Mūsų atsakymas. Если он в моем сердце. Jeigu jis mano širdį. Если он по-настоящему в моем сердце. Jei iš tikrųjų mano širdį. Вчера пастор говорил. Vakar pastorius sakė. Отношениях. Atstatyti santykius. Когда мы теряем apie sugriautus santykius. Kai mes prarandam santykius su Jėzumi. Возлагаем свои надежды, свои планы. Visas savo viltis, visas savo Planu sudėdam į žmogišką, į žemiškus dalykus. Еще один тренинг. Dar vienas treningas. Aplankysiu, išmoksiu uždirbti, dar vieną darbą paimsiu. Ты знаешь, пастор, на молитву у меня нет времени. Žinai, pastoriau, maldoms man nėra laiko. Ты знаешь, тебе надо молиться, тебе надо Иисус. Tau reikia melstis, tau reikalingas Jėzus. Это с 90 там какого-то. А, žinau, jau tai nuo kažkokių 90-ųjų metų. Пастор, ты еще тогда не... А я уже тогда, я все это знаю. Пастор, jau tu тогда дар не... Бревно уже такое мягкое. Аж весь это и знал. Знаешь, оно родное, ты смотришь на него вообще все... Раз тас минкштас, то жюри ир, вискас герей. И уходишь. Уходишь. Išeini. Знаешь, есть такой вот пример. Но и не vis tolyn. Toks pavyzdys. В самолете. Lėktuve. Летят в самолете. Skrenda lėktuvas. И самолет падает. Ir lėktuvas nukrenta. И ты в этом самолете. Ir tu tame lėktuve. Все, представляете? Įsivaizduojat? Давайте, я в самолете. Аш lėktuve, įsivaizduokit. И к тебе лично стюардесса подходит. Стюардесса подходит. Ir стюардесса прийна. И говорит. Ir sako. Знаете, вы мне всегда были симпатичны. Žinot, jūs man visada buvot simpatingas. У нас есть парашют. Mes turim parašutą. И дают парашют тебе. Ir duoda tau parašutą. И второй вариант. Antras variantas. И к нему подходит стюардесса. Ir prie jo prieina стюардесса. И говорит, для вашего комфорта. Ir sako, jūsų komfortui. Мы хотим предложить вам парашют. Mes norim pasiūlyti jums С ним будет парашют. Еще мягче вам сидеть. Su juo bus patogiau, мягчем Новые сидеть. Комфортные лямки. Новые держи, комфортабилус. Не впиваются в кожу. Не пьяуна Аромат. Нос. То есть, чтобы улучшить вас комфорт в полете. Ароматас, вот вам парашют. Dar didesnis komfortą jaustumėtės. Он сидит, он не знает, что самолет падает. Jis nežino, kad lėktuvas krenta. И он надевает этот парашют. Jis užsideda tą parašutą. И брат одевает парашют. Ir brolis užsideda parašutą. И он сидит первое время и думает, хо, мне эксклюзивное предложение. Pirmą laiką, о, koks ekskluzivinis pasiūlymas. Никому больше не предложили, знаешь. Niekam daugiau nepasiūlė. И сидит с этим парашютом. Su to parašutu. На других смотрит. И кто жюри? А никто не знает, что самолет падает. О, niekas nežino, kad lėktuvas krenta. И кто-то развалился на кресле. Kažkas tai taip atsilošė. Чай, сок. Arbata, sultis. А ты такой сидишь с этим парашютом. Su to parašutu. И думаешь, что эти комфортные лямки. Ir galvoji. Не такие уж и комфортные. Ir tos komforto, tie diržai ne tokie, jau jie ir patogus. Чувствуешь, как идиот себя. Уже смотришь, другие на тебя тыкают. Kaip idiotas, kiti tave jau pirštais vado. Смотри на него. Жек. Сидит с этим парашютом. Сидит su to parašutu. Ты думаешь. Ir tu galvoji. Может, меня обули? Gal mane apgavo? Может, меня обдурила эта стюардесса? Gal mane apkvailino tas stiuardesa? Я как идиот, все без парашюта. Visi be parašutų. А я как идиот. O aš kaip idiotas. С этим парашютом. Su to parašutu. Ни поспать, ни повернуться. Nei pamiegot, nei pasisukt. Неудобно нигде, знаешь. Не потогу некур. А вот этот брат. O šitas brolis. Он сидит. Jis sėdė. И он радостный.
Ir to džiaugiasi. Neudobna. Nepatogu. Žmiot nemnogo. Truputėlį veržia. Ja patirpliu. Aš pakentėsiu. Smijūca. Jokiasi iš manęs. Ani smijūca s mene? Jokiasi iš manęs. Посмотрим, посмотрим. Пожалеюсь, сейчас, пожалеюсь. Как только дверь откроют, я с пилотами сразу и сигану в эту дверь. Эй, ты кто и дурис, это дурис, аж ты с пилотами совершался про дурис. Ничего, я потерплю. Неко ж покентесю. Наш Иисус, это наш единственный парашют. Иисус, ты ему свинентелес. С этого погибающего мира. Парашютес. И может быть не все так гладко, как хотелось бы. Ir galbūt ne viskas kaip sviestų patepta, kaip norėtųsi. Давление со стороны велико. Ir galbūt labai didelis spaudimas iš šalies. И может смотришь, другие живут вольготно, а ты думаешь, для чего мне эти лямки? Ты живешь, гивена, пуйка, и ты говоришь, ну кам ти держи? Знаешь что? Жинай ка. Иисус. Иисус. Это единственное спасение. Ты венинтелюс ižgelbėjimas. Держись за него. Laikykis už jo. Лучше тебе отказаться от твоего кофе. Geriau tau atsisakyti savo kavos. Понимаешь? Супранти. От какого-то комфорта лучше отказаться. Но какого-то комфорта лучше отказаться. Вцепиться. Bet įsikipti. Вцепиться в своего спасителя. Įsikipti į savo gelbėtoją. И не просто называться. Ir ne šiaip vadintis. Но быть. Bet būti. Настоящим. Tikru. Внутри. Viduje. Если ты чувствуешь внутри. Jeigu tu jauti viduj. Что место вчерашней вот этой жизни. Kad vietoj vakarykščio gyvenimo. Сегодня как будто бы, знаешь, и не влечет тебя в церковь. Šiandien lyg ir netraukia tavęs į bažnyčią. Вчера ты радовался, бежал на молитву. Vakar tu bėgai į maldą. Библия тебе была интересна. Библия buvo įdomu skaityti. Сегодня ты перед воскресением пыль протираешь с Библией. Šiandien tu nuo Biblijos prieš sekmadienį nuvalai dulkes. В церковь иду, надо ж Библию взять. И bažnyčią einu, juk reikia Библию pasiimt. О, из бажнича парень. Ноги вытянул. О, погалял кояс ištiesiai. Где там мой сериал? Kur ten mano serialas? Так, так. Taip, taip. Все говорят, давайте, sako, у нас будет выезд. Будем молиться, пост. Išvažiuosim, melsimės, bus pasninkas. Ты говоришь, эти посты уже у меня здесь. Вот. Pasninkai man jau čia. Мне надо... Man reikia... Что-то другое. Kažko kito. Библия ясно говорит. Библия aiškiai kalba. С ним. Su juo. Мы получаем все. Mes gaunam viską. Если ты чувствуешь. Jeigu tu jauti. Что тебе уже не интересно. Kad tau jau nebeįdomu. То, что интересно Иисусу. Tai, kas įdomu Jėzui. Знаешь ли ты, что Иисусу интересна его церковь? Ar žinai, kad Jėzui įdomu yra jo bažnyčia? Знаешь, сколько вот сейчас разных веселительных мероприятий проходит. А жены, как дабар, шо мету виксто лабай високих крутых шоу, реально интересных. Промогиню, шоу високих виксто в рингиню. Там и перья, и свет, там и музыка. Плюс, и швеса, и музыка. И формы. И формы. Все круто там. Знаешь. Вискас тян лабай круто. Но небу кетай. Неинтересно там вообще. Bet man ten įdomu. А Иисус здесь. О, Jėzus čia. Небо здесь, когда мы славим čia, Господа. Kai mes šlovinam Viešpatį. Когда ты, может быть, в своей квартире берешь гитару и прославляешь Иисуса. Tu, galbūt, savo būtė, įmi гитару, на этих трех аккордах. Trijų akordų. Которые ты выучил недавно. И, может быть, знаешь, пальцем между... И трам-трам-трам. Ir pirštais, taip tampai, tas tygas. А там в телеке крутые музыканты в перьях. Ten, per teliką, но небо в твоей комнате. Потому kambarį. Что Иисусу интересно. Nes Jėzus tau когда įdomu. Ты в своей квартире kai где, savo bute, берешь своего соседа imi savo kaimyną, и говоришь, давай я тебе почитаю из Евангелия. Ir sakai, давай я тебе почитаю ateik, слова жизни. Gyvybė, Иисусу интересно. Jėzui įdomu. Он приходит туда. Jis ateina ten. Но что-то происходит. Bet kažkas įvyksta. Иногда что-то происходит с нашими сердцами. Kartais kažkas įvyksta su mūsų širdimis. И вдруг в какой-то момент. Ir staiga kažkokį momentu. Нам перестает быть интересно то. Mum nebeįdomu pasidaro. Что интересно Иисусу. Tai, kas įdomu Jėzui. Иисус возлюбил церковь. Jėzus pamilo bažnyčią. Скажи кому-то, Иисус любит церковь. Pasakyk kažkam, Jėzus myli bažnyčią. А теперь задай себе вопрос. Уже ни у кого не спрашивай. Paklausk savęs, nieko kito neklaus savęs tik tai. А я люблю церковь. O aš myliu bažnyčią. Просто вот честно. Sąžiningai. Может быть, почувствуешь все-таки. Galbūt pajausi kažką. Что-то уже есть. Kad kažkas jau yra. Надо от бревна избавиться. Reikia išsilaisvinti nuo to rąsto. Иисус любит церковь. Jėzus myli bažnyčią. И может быть, для кого-то
для кого-то может быть сегодня здесь. Galbūt kažkam šiandien čia. Божья любовь, Божья милость. Dievo meilė, Dievo Божье malonė. Слово звучит. Dievo žodis skamba. Бог хочет, чтобы мертвое внутри тебя. Dievas nori, kad numirėliai tavo viduje. Ожило. Tai, kas mirė, jau atgytų. Когда Иисус говорил, гробы окрашенные. Kai Jėzus sakė, pabalinti antkapiai. Хватит лицемерить. Gana veidmainiauti. Это была его любовь. Tai buvo jo meilė. И это была возможность. Tai buvo galimybė. Для спасения этих людей. Išgelbėti tų žmonės. Может быть, ты сегодня слушаешь? Galbūt tu šiandien klausaisi? И вдруг ты начал ощущать. Ir staiga pradėjai jausti. Ты понял. Staiga supratai. Так это же я. Tai juk tai aš. Мне как-то не очень стало интересно. Kažkaip pasidarė neįdomu. Молитвы. Maldos. Иисус. Jėzus. Церковь. Bažnyčia. Это тревожный звонок. Tai labai pavojau signalas toks skamba. Я верю, я знаю. Aš tikiu, aš žinau. Что сегодня здесь. Kad šiandien čia. Есть Божья милость. Yra Dievo malonė. Божья благодать. Dievo gailestingumas. И жизнь. Ir gyvenimas. Чтобы воскресить тебя. Kad tave prikeltų. Здесь есть Божье помазание. Čia Dievo patepimas. И всякий, кто вас зовет, Иисус. Ir kiekvienas, kuris šauksis Jėzus. Тебе не надо ничего сверхъестественного сделать. Там не рейка некую ангамтишку дарит. Знаете, у меня в жизни... Женот, ману гевяниме. Я уже служил Господу. Аж тарнавал я у вешпачу. Меня преследовал один грех. Ир меня персикю вена нуадиме. Я привык к нему. Аж припротал приелся. Я ходил в церковь, я привык. Байкшую божнича, припротал. И пока я не возревновал. Ir kol aš nepavydus, kol aš nepradėjau šauktis Jėzus, Jėza išlaisvink mane. Я попытался своими силами. Aš bandžiau savo jėgomis. Воля. Valia. У тебя есть воля. Tu turi valia. Много сильных волевых мужчин. Daug jėgų, valingi vyrai. Про женщин я вообще молчу, все на женских плечах. Aš apskritai tyliu ant viskas ant moterų pečių. В России, по крайней мере, так. И коня остановить, и в горящую избу. Ir žirgą sustabdyti, ir degančią trobą įeiti. И знаешь, я тоже пробовал и то, и другое. Жена, я ширги бандил, и ты, и ты. Но пока я не возвал к Иисусу. Бет, колаш не продел шелкти с Иисусом. На колени перед ним. Колаш не критован келю пришел. Сказал Иисус, я же грешник. И сушукал Иисус, а щук насидели. Спаси меня. Ижгельбек меня. Спаси меня. Ижгельбек меня. Я почувствовал прямо в своей комнате. Поютал, ты сел к своему камбари. Божье присутствие. Диаву бувима. Ни голоса, ничего. Ни балса, никого не было. Ты все поютал. И на утро Рите. Я ощутил себя совсем другим человеком. Аж сувокил себя весай китоки жмогули. И с тех пор никакого желания нет. И на то лейко не бира, как будто потом грех, он просто исчез. Atrodo, kad tas, та нодемя, ты все кишник. Я верю сегодня в Божью силу, в сверхъестественную. И раз тыкю сегодня Деву яга, и ты, веришь ли ты в сверхъестественную Божью силу? Ар ты тыки ангамтишка Деву яга? Если ты чувствуешь внутри, вот есть какое-то, я говорю, тебе нужно кашка возвать святой, сегодня к Иисусу. Таурике шелкте сегодня Иисус Иисус здесь, Иисус чтобы воскресить тебя. И респектал с тебя. Амин. Давайте встанем сейчас. Отсестокит. И давайте все вместе. Веси карту. Все вместе. Веси карту. Просто молиться Господу сейчас. Мельскимяс дабар вешпачуй. Помолись Иисусу сейчас. Пасимельски Езуй дабар. И посмотри в свою жизнь. Пожреки саво гивянима. Тебе не надо будет вперед выходить, никуда Тау не реки еще идти преки. Просто помолись Иисусу сейчас. Тесёк пасимельс дабар Езуй. Позови его. Пошелк и покреск. Поверь в Божье чудо. Потеке, где вас ты буклу. Одна сестра с нашей церкви говорит. Я нас сосуешь мы субожничество. Стою, жарю котлетки, жарю котлетки. Стовю, кепу котлетукус. Чуть-чуть фаршика деткам купила. Трупучука фаршу наперкал. Жарю, жарю. Нашли кепу в кеповой там. И пою Господу, аллилуйя, аллилуйя. И шлови на вешпати. Аллилуйя, аллилуйя. Смотрю, гора котлет. Смотрю, фарш. Столько же, сколько было. О, фаршу, тек пат, кек было. Аллилуйя, аллилуйя. Друзья, Бог сверхъестественный. Девас ангамтишка. Бог силен тебя освободить. Девас поегустове изгальдите. Силен тебя освободить. Силен тебя вернуть к жизни. Grąžinti и tave ты будешь жить. Ir tu gyvensi. И не умрешь. Ir nemirsi. Никогда. Давайте поднимем свои руки. Иисус, мы Jesus. Призываем Твое имя. Мы шелкимся с Твоего Варда. Ты наш спаситель. Ты наш упование.
Мы не хотим быть окрашенными гробами. Mes nenorime būti pabalintais antkapiais. Мы не хотим терять спасение. Mes nenorim prarasti išgelbėjimą. Ради комфорта. Dėl komforto. Но наполни нас своей жизнью. Припильдик мы своего гивянь. Оживи нас здесь и сейчас. Отгайви мушер дабар. Во имя Иисуса Христа. Jesus Christos vardu. Песнь дабака сида дабака сида дабако. Керабака сида дабако шин дабака сида дабеке сида дай. Порабака сида дабеке сида дабака сида дабака сида дая. И во имя Иисуса Христа. Да будут разрушены все цепи дьявола. Все дела дьявола. Пусть будут разрушены в нашей жизни. Мы провозглашаем. Мы исповедуем своими устами. Здесь и сейчас. Что Иисус. Мой Господь. Иисус. Мое сокровище. Иисус. Мой Спаситель. Ценность всей моей жизни. Yeshua.
Аллилуйя. Ar jūs palaiminti to žodžiu? Jūs galite prisėsti. Kas suprantat, kas yra malonė? Ar yra tokių, kurie supranta, kas yra malonė? Malonė tai yra dovana, kurias tu nesi užsitarnavęs. Mes kai kurias dalykus susitarnaujam ir gaunam kažkokį tai atlygį, bet yra dalykų, kurių mes negalim susitarnauti. Mes ne vienas neusitarnavom išgelbėjimo. Tai yra Dievo malonė. Jėzus Kristus dėl to pralėjo savo kraują. Žinote, aš pats pažiūrėjau į save ir galvojau, man šiandien yra didelė malonė čia būti. Aš neusitarnavau jos. Aš iš viso neusitarnavau išgelbėjimo. Bet buvo laikas, kai būtent Olga atvažiavo pas mūsų į bažnyčią. Ir aš tada atėjau pirmą sykį. Ir išgirdau Evangeliją. Ir supratau, kad man reikalingas Jėzus. Ir tada būtent aš išėjau į priekį ir išpažinau jį. Ir tai yra malonė. Ir mes turbūt daugelis tai suprantam. Turbūt visi suprantam tai. Bet malonė to nesibaigia. Yra dar daug dalykų, kurie ateina dėl to, kad Viešpats maloningas. Ir apie vieną aš pasakytysiu. Paulius antram laiške korintiečiams 8 skyriui rašo. Be to pranešame jums, broliai, apie Dievo malonę suteiktą Makedonijos bažnyčiams. Toliau sako raštas, nors dideli vargai jas bandė, jos pasirodė kupinos džiaugsmo ir jų gilus skurdas išsiliejo ypatingo dosnumo turtais. Ir kada mes klausim žodžių ir žodis mus paliečia, Dievo dvasia prisiliečia, mes sakom, kokia Dievo malonė. Ir iš tikrųjų taip ir yra. Bet kada tai paliečia, kai kada paliečia mūsų pinigus ir sakom, žinot, yra malonė aukoti Viešpačiai. Tai taip pat yra dovana, kurios mes neužsitarnavom. Mes galvom, kad aukoti Dievo tai yra paprasta, taigi kokia šia dovana, atėjau ir duodu. Aš atsimenu, kai buvau nesenai tikėjęs Klaipėdoj, buvo konferencija viena. Ir mes mieste skelbėm Evangeliją. Ir vienas, išgeręs toksai jaunas vyras, atėjo ir sako, aš jums duodu pinigų. Ir tada jis davė pakankamai nemenką sumą pinigų, davė. Bet jisai visiškai nesuprato, ką dėl ko, ir dėl ko daro. Jisai nepatyrė dar malonės. Jisai norėjo pasirodyti prieš kitus. Bet kada mes jau esam bažnyčiai, mes turėtume suprasti, kad aukoti Dievui, aukoti tam, kuris viską sukūrė, kuris nusprendė mus išgelbėti, dovanoja išgelbimą, dovanoja gyvenimą, tai yra malonė. Ir kada mes kalbam apie malonę, mes suprantam, kad aukoti yra labai gerai. Aleliuja. Bet tai turime suprasti. Aš atsimenu bažnyčiai vieną brolis, toks buvo brolis pas mus. Jis išgirdo apie aukas, kuris sakė, gausis saiką, gerą saiką. 30-eriopą, 60-eriopą ir 100-eriopą, jeigu aukosi. Tas jaunuolis paukojo, dar kurį laiką vaikščiai į bažnyčią ir po kiek laiko dingo. Mes nežinom net, kur jis gyvena, aš nežinau net, kur ieškoti jo. Ir po kiek laiko kitas brolis susitinka turgui, prekiaujantį. Ir klausia, kodėl netėjai į bažnyčią? Sako, ką ten bažnyčia? Sakė, aukok, tai išrauks derlius.
Sako, aukojau, laukiau. Atėjo pavasaris, po to atėjo rudo, jokio derliaus nėra. Žmogus nesuprato malonės iš tikrųjų. Nesuprato malonės. Žinote, bažnyčia galima žiūrėti kaip į verslą. Reiškia, atėjau, paukojau ir išaugo ten 100 kartų. Bet tik tai tuo atveju, jeigu tu supranti, kas tai yra, kad tai yra malonė iš viešpatės. Kitu atveju neški banką. Pamatysi, kokia ten malonė. Taip, kad tai, ką mes šiandieną darome ir aukodame aukas, Alleluja. Mes esame Dievo maloniai. Alleluja. Dievas nori, kad mes paukotume. Galbūt kažkam kilo klausimas, bet kokia man iš to nauda? Nu gerai, aš atiduosiu tos pinigus, kuriuos turiu, kokia nauda? Evangelijoje pagal Matą šeštam skyriui Jėzus kalba. Nekraukite savo turtų žemėje, kur kandys ir rūdys sėda, kur vagis įsilaužia ir vagia, bet kraukite savo turtus danguje, kur nei kandys, nei rūdys neėda, kur vagis neįsilaužia ir nevagia. Štai kur yra malonės esmė, kada tu aukoji viešpačiui, kada viešpas tave šaukia ir tu sakai, taip, aš padarysiu viešpatį, nors aš nevertas netgi tau aukoti. Aš priimu tai ir darau tai dėl tavęs. Ir sako, tokiu atveju tu savo dangui krauni turtą. Ir svarbiausia, tas turtas neprapuls niekados. Jisai pasiliks amžiams, mes jo galėsime amžinai naudotis. Aš nežinau, kokia ten valiuta bus, kokia išraiška bus, aš nežinau. Bet aš žinau, kad Dievo žodis nemeluoja. Klausimas vienas, ar jūs norite sudalyvauti maloniai? Nes tai yra malonė. Jeigu jūs sudalyvausit, jūs įdėsit kažką į savo sąskaitą dangaus karalystėje. Ir patikėkit, kai mes tenais būsim su Jėzumi, mes sakysim, kaip gerai, kad viešpas man suteikia galimybę tokią, nuostabią galimybę, tau viešpatį paukoti. Aleliuja. Taigi, aš ne viešpas, bet aš tikiu, kad viešpas laukia mūsų. Ir laukia mūsų atsidavimo ir mūsų aukos. Nes, kada mes kalbam apie Jėzų Kristų, mes jo negalime skirti nuo aukos. Nes jis pats paukoja save dėl mūsų. Aleliuja. Taigi, turit galimybę sudalyvauti maloniai viešpatės. Sėkmės. Близким ко мне ты стал, все удалив преграды, чтобы тебя познать, чтобы с тобой быть рядом. И проживать каждый миг, думая о тебе. Ты мой Господь на небе, ты мой Господь во мне. Я не буду уже таким, как прежде. Ты страдал за меня на кресте. В надежде, что однажды я стану таким, как ты. Духом Святым ты меня оживи. Я не буду уже таким, как прежде. Ты страдал за меня на кресте. В надежде, что однажды я стану таким, как ты. Духом Святым ты меня оживи. Близким ко мне ты стал, я стал к тебе еще ближе,
когда я твой голос узнал, что говорил мне свыше, останься, побудь со мной, больше не уходи, мне так хорошо с тобой, в объятиях твоей любви. Я не буду уже таким, как прежде. Ты страдал за меня на кресте, в надежде, что однажды я стану таким, как ты. Духом Святым ты меня оживи. Я не буду уже таким, как прежде. Ты страдал за меня на кресте, в надежде, что однажды я стану таким, как ты. Духом Святым ты меня оживи. Духом Святым ты меня оживи. Духом Святым ты меня оживи. Ir norėtųsi iš tikrųjų palaiminti jūsų malonę, tą galimybę aukoti Viešpačiui ir pasimelsti, kad Dievas atkreiptų dėmesį į tai. Jis bent kuriuo atveju atkreipia, jis bent kuriuo atveju žino. Pasimelskime. Haleliuja, Dieve. Mes dėkojame tau, Viešpatie, už tą malonę aukoti tau, Viešpatie. Ir mes žinome, Dieve, kad kiekvieną sėklą, kuri krenta į gerą žemę, jinai išauga ir duoda vaisių. Jinai atneša derlių, Dieve. Haleliuja, Viešpatie. Ir tegul ta malonė, Viešpatie, taip pat nebūna tuščia. Viešpatie, tegul jinai išaugina vaisius. Tegul išaugina, Viešpatie, nesvarbu, ar ten 30 kartų, ar 60, ar 100 kartų. Tu, Viešpatie, žinai. Bet aš tikiu, Viešpatie, kad tavo žodis sako tiesą. Ir žinau, Viešpatie, kad tai išauks. Kažkas iš šitos sėklos išauks, Dieve. Todėl, Viešpatie, te būna palaiminęs kiekvienas, kuris įmetė. O jeigu kažkas neturėjo, bet trokšta širdį, Viešpatie, tai taip pat bus suskaityta. Aš tikiu, Dieve, haleliuja. Haleliuja, Dieve. Haleliuja, Viešpatie Jėzau, dėkoju tau. Dėkoju tau už tą malonę, už tą dalyvavimą, Viešpatie. Už tą Viešpatės darbą. Haleliuja. Ačiū tau, Dieve. Ir tegu kiekvienas gyvenimas, to, kur išaugasi tavęs Jėzau, būna palaimintas Jėzaus Kristus vardu. Amen. Господь Иисус, мы славим Тебя. Господи Иисус, мы шловим Тебя. Мы благодарим, Господь, за этот богатый стол, который Ты накрываешь для нас в эти дни. Мы благодарим Тебя, Господи, что туртинка стала, которую Ты нам спаруешь, Господи. Сделай нас способными взять. Подарик нас габейс приимти Ты. То, в чем мы нуждаемся. Ты, кому нам срейки, сейчас. Во имя Иисуса Христа. Иисус Христос, вроду. Аминь. Давайте дадим Господу славу. Отдадим Господу славу. Давайте сделаем это громче. Даркарсу. Хорошее слово было, пастор Андрей говорил. Гара Жодис было, пастор Андреус. Слава Иисусу. Знаете, будем продолжать, друзья. Спасибо, пастор Ольга. Спасибо всем пастырям, которые здесь. Спасибо всем служителям. Всем тернаутам, всем пастырям, ачу. Каждый вообще, кто пришел сюда. Кеквенам, кури щетеет. Это всегда есть привилегия служить. Ты ира привилегия, всегда, тернауты.
Я верю, Господь, что-то сделает хорошее в эти дни. Аш тикю Вешпатс кашка геру навейкс пришес до нас. И давайте мы почитаем Божье Слово. И поскайтикем из Дева Жочи. Давайте откроем одно место, записанное книга чисел. Вена вета уже счита скричу книгу я. 26 глава. Видишь, мы сейчас скирюс. И всего лишь один стих прочитаем. Где наилуто поскатись? 61. Книга чисел, 26 глава. Скричу книга, видишь, мы скирюс. 26 глава. И 61 стих. 61 луте. И здесь написано: «Но Надав и Авиуд умерли, когда принесли чужды огонь пред Господа». Надабас и Абиус мире укодами светма угни вешпачи. Знаете, это очень серьезное слово, которое я хотел бы поделиться сегодня. Чело бы им та жоди, скорее ж норю посидели. Но, знаете, вот когда пастор Андрей разговаривал про самолет сегодня. Да, ты, пастор Андрей, про колба пиалектува шинден. Одну историю вам расскажу. Одна история по пасоку. И потом будем серьезно. Потом бы с римта колба. Окей. Кори. Окей. Окей. Слава Иисусу, да. Слава Иисусу. Знаете, тоже летит самолет. И в самолете летит 4 человека. И время 4 жмонес. Летит, ну, конечно же, летчик. Пилотас ты подскрен. Потом профессор. Профессорюс. Потом священник. Потом кунигас. И один молодой человек. И венас юнуалис. И вот, знаете, катастрофа происходит. И штык катастрофа ее виксте. Ну и этот летчик объявляет там в микрофон. И пилота скельбе пер микрофона. Говорит, знаете, случилась катастрофа, и самолет идет к земле. И лектувас ее артия при жемес. И говорит, нас 4, а парашюта 3. Мусы катури, о 3 парашюта и тыкты. И этот летчик говорит. Иртас лакуна сак. Вы знаете, я очень много кредитов набрал в банке. Аш лабы долг кредиту турю банке. А у меня семья. Ир турю шейма. Поэтому, говорит, мне никак нельзя без парашюта. То дело аж некоп не галю без парашюта. Говорит, чтобы отдать все эти кредиты. Кад галечу в тос кредитус отдот. Забрал парашют и прыгнул. Теги спаем это парашют и шока. Потом профессор. Потом профессор. Говорит, знаешь, у меня столько научных открытий. Тек мог слагт отрадиму ман пришокис. Мир никак не сможет без моих открытий. Пасаулис не сугебес бе ман отру отрадиму. Я должен буду забрать парашют. Аш турю поимт парашюта. Забрал парашют и прыгнул. Поиме и решокус. И вот осталось священник, этот молодой человек. Лико кунигас ир тас юнуалис. И священник говорит этому молодому человеку. Кунигас сако юнуалис. Говорит, знаешь, что у меня вообще, говорит, я уже прожил долгую жизнь. Я еще прогивену илга гивенима. Говорит, у меня нету семьи. Не турю шеймос. Говорит, я уже много чего видел в жизни. И удоко мочу гивенима. Поэтому, говорит, пожалуйста, возьми этот парашют. Ты делал поимк шта парашюта. И воспользуйся этой возможностью. Пасинодок шта галимибе. А уже со мной что будет, то будет. А с моним казбус тас бус. И этот молодой человек говорит священнику. И тас юну али сако кунигуй. Говорит, святой отец. Швентосис теве. Говорит, не волнуйтесь. Не сияуленькит. Говорит, вот вам, говорит, парашют. Что ему с парашютас? Он говорит, так, а как такое могло произойти? О, как ты б галею викт, сако? Там же было всего лишь 3 парашюта. Тенги было 3 с парашютой. Говорит, ну этот профессор умник. Сако, тас профессор из гудролис. Вместо парашюта взял мой мешок. Веды парашютам оно крепче поеме. Знаете, друзья, нам не нужно быть очень умными. Теги, не реке будь таким с гудремс. Аминь. Аминь. Нам нужно быть людьми, уповающими на Господа. Аминь. Ну ладно, некоторые не поняли, но ничего. Как курие не супратут, однако. Я буду говорить сегодня о продолжении этой конференции. Я и дом мой будем служить Господу. И знаете, мы прочитали вот эту историю. Может быть, она для тебя не совсем ясно говорит. Galbūt jinai tau не visiškai aiškiai kalba. Но, и может быть даже вопросы когда-то возникали, когда ты читал Библию. Galbūt kilo klausimų, kai tu skaitydavai Bibliją. Что произошло? Kas įvyko? Что за чуждый огонь, который принесли
Nadav ir Abiud. Kokia gi čia ta svetima ugnis, kurią atnešė aukojo Nadabas ir Abijus? Я немножко хочу вам просто пояснить. Aš truputį noriu jums paaiškinti. И знаете, на основании этого места мы потом немножко поговорим с вами. Ir po to remdamiesi ta vieta pakalbėsim. Знаете, когда на жертвеннике Когда ant aukuro полагалась жертва. Būdavo padedama auka. Так было сказано. Tai buvo pasakyta. Что должен был сойти огонь с неба. Kad ugnis iš dangaus turi nužengti. И это было свидетельством. Ir tai buvo liudijimas. Что Бог принимает жертву. Kad Dievas priima tą auką. Что Бог принимает это служение. Kad Dievas priima tą tarnavimą. Но также был другой вариант. Bet taip pat buvo kitas variantas. И этим вариантом воспользовались Надав и Абиуд. Ir tuo kitu variantu pasinaudojo Nadabas ir Abijus. Они нашли где-то огонь. Jie kažkur rado ugnį. И они принесли. Ir jie atnešė. И они подожгли. Ir padegė. Жертву. Auką. Вроде бы как бы ничего не изменилось. Atrodo, lyg tai nieko nepasikeitė. Но Божье слово говорит. Bet Dievo žodis sako. Что они погибли. Kad jie žuvo. Знаете, конечно, мы сегодня не живем в Ветхом Завете. Mes šiandien negyvenam Seno Testamento laikais. Мы живем в Новом Завете. Mes gyvenam Naujo Testamento laiku. Но я просто хотел поделиться сегодня некоторыми принципами. Bet noriu tiesiog pasidalinti kai kuriais principais. Вчера пастор Вардан очень хорошо сказал о некоторых моментах. Vakar pastorius Vardanas labai gerai kalbėjo apie tam tikrus momentus. Знаете, нам иногда кажется. Mums kartais atrodo. Что у нас есть возможность. Kad mes turim galimybę. Немножко подвинуть то, что Бог заповедовал нам. Kad mes turim galimybę truputį patraukti į šalį tai, ką Viešpats mums įsakė. Знаете, время меняется. Laikas keičiasi. Культура меняется. Культура keičiasi. Мы живем, то есть когда время очень дорого, очень ценно. Ir laikas yra brangus, vertingas. И нам также кажется, ir mum taip pat atrodo, что мы каким-то образом mes kažkokiu tai можем būdu повлиять на Бога, galim paveikti Dievą, чтобы Он подстроился под нас. Kad Jis prisitaikytų prie mūsų. И даже мы ему можем сказать очень серьезные аргументы. И даже netgi mes galim pasakyti jam labai rimtus аргументus. И мы говорим, Господь, ты видишь, что сейчас другое время. Ir mes sakom, Viešpatie, tu matai, dabar kitas laikas. И поэтому нужно быть рациональным. Todėl reikia būti racionaliu. Не нужно быть таким религиозным. Nereikia būti tokiu religingu. Не надо нам держать какую-то вот такую планку. Nereikia kažkokią tai kortelę taip aukštai. Поэтому давай немножко подкорректируем. На truputį pakoreguokim. Давай немножко адаптируем служение тебе. Truputį adaptuokim tarnavimą tau. Чтобы оно было похоже на то, что сегодня есть в этом мире. Kad jis būtų panašus į tai, kas yra šitame pasaulyje. И то, что мы наблюдаем на сегодняшний день. Ir tai, ką mes šiandien stebime, matome. Я не говорю про всех. Aš nekalbu apie visus. Но это происходит. Bet tai vyksta. Что многие служения, kad daugelis tarnavimų, на которых люди должны поклоняться Богу в духе и истине, kuriuose žmonės turi garbinti Dievą dvasiu ir tiesoj, где люди должны приходить пред Богом в почтении и благоговении, kur žmonės turi ateit prieš Dievą tiesiog nuolankume, su daužume ir garbinime. Они превратили эти служения в шоу. Jie pavertė tuos šlovinimo vakarus į šou. Потому что Todėl, kad служителя так думают. Nes tarnautojai taip galvoja. Если наше служение не будет адаптировано и похоже на то, что происходит в мире. Jeigu mūsų tarnavimas nebus adaptuotas ir panašus į tai, kas vyksta pasaulyje. У нас не будет возможности привлечь публику в церковь. Mes neturėsim galimybę pritraukti publiką į bažnyčią. И знаете, что интересно? Žinot, kas įdomu? Используя современные методики. Naudodami šiuolaikinę metodiką. Используя шоу. Шоу элементус. Удается привлечь большое количество людей в церковь. Pavyksta privilioti, tiesiog pakviesti daugybę žmonių į bažnyčią. И мы, смотря на это, на множество людей. Ir mes žiūrėdami tą daugybę žmonių. Мы смотрим на количество музыкантов, которые поют на сцене. Mes žiūrim į музыкантų kiekį, kurie dainuoja. Профессионализм. Сценос. Профессионалума.
Знаете, у меня есть один профессионал в церкви. Žinote, aš turiu vieną profesionalų muzikantą. Реальный профессионал. Realus profesionalas. А, но я его не пускаю играть в прославлении. Bet aš jo neleidžiu groti šlovinime. Знаете, я вообще старомодный человек. Aš labai senamadiškas žmogus. Меня не впечатляет профессионализм. Mane nejaudina, neįkvėpia profesionalizmas. Я не говорю, что я не люблю профессионалов. Aš nesakau, kad aš nemyliu, nemėgstu. Но в первую очередь меня впечатляет посвященность. Bet visų pirma, mane jaudina pasišventimas. Мои все прославляющие, которые играют у меня. Mano visi šlovintojai, kurie groja bažnyčioje. Они должны посещать все служения. Jie turi lankyti visus tarnavimus. Они должны посещать все молитвы. Visas maldas. И они это делают. Ir jie tai daro. И вот я обратился к этому человеку. И что я шкрепился там жмогу. Как бы, ну, в надежде, что он, может быть, все-таки уже изменился. Су вильтими, как галбут из кашек. И я говорю, а не хотел ли бы ты присоединиться к группе прославления и, может быть, участвовать в служении поклонения Господу? И я же сказал, гал ту нори, гал ту присоединюктуми при шловенима группес, ир ту даливаутуми, вот, что на шловене. И он мне говорит. И рисман сако. Для меня это, говорит, детский сад. Ман ты вайку даржалис. Говорит, для меня это пройденный этап. Man tai praeitas etapas. Я уже, говорит, наигрался в прославлениях. А еще присыграю ушловенями. И знаете, когда я посмотрел на него, я, посмотрел ей, я подумал, что ты несчастный человек. Аж поговорил, как ты нелаймингаш могус. Ты чего-то не понял в жизни. Ты кашко не супротив гивяними. Ты ходишь просто так в церковь. Ты тесок шип войны божниче. Знаете, я все верю, до сих пор я верю. Аж и кишелой котикю. Что Бог оценивает свое помазание. Кад Девас вертина саво потепима. Очень высоко. Labai aukštai vertina. И все остальное. Ir visa kita. Оно для него не имеет большого значения. Jam neturi jokios reikšmės, jokio didelės reikšmės neturi. Еще раз, друзья, скажу вам. Dar kartą, bičiuliai, pasakysiu. Я не против профессионалов. Aš ne prieš profesionalus. И даже за. Aš už. Но на первом месте. Bet pirmoje vietoje. Стоит посвящение. Stovi pasišventimas. И святая жизнь. Ir šventas gyvenimas. И когда Бог на это смотрит, ir kada Dievas žiūri tai, он будет это всегда, он будет это почитать. Jis tai gerbė, visada gerbė. И вот некоторые принципы, которыми я хотел поделиться сегодня из Божьего Слова для вас. Štai kai kurie principai, su kuriais noriu pasidalinti. Которые необходимы нам для того, чтобы служить. Kurie būtini tam, kad mes galėtumėm tarnauti. И знаете, первое, я прочитаю очень быстро, это книга, первая книга царств. Tai yra trečia karalių knyga. Atsiprašau, да. Samuelio. Pirmoji Samuelio. Это история в 13 главе написана. 13 skyriuje parašyta istorija. Это некоторые принципы. Tai yra kai kurie principai. Я не буду читать все. Аж не виска скайтису. Давайте быстренько. Вот греты. И потом переводчик быстренько, да? С 8 стиха 13 главы. «И ждал он 7 дней до срока, назначенного Самуилом, а Самуил не приходил в Галгал. И стал народ разбегаться от него. И сказал Саул, приведите ко мне, что назначено для жертвы всесожжения и для жертв мирных, и вознес всесожжение. Но едва кончил он возношение всесожжения, вот приходит Самуил, и вышел Саул к нему навстречу, чтобы приветствовать его. Но Самуил сказал, что ты сделал? Саул отвечал, я видел, что народ разбегается от меня, а ты не приходил к назначенному времени. Филистимляне же собрались в Михмасе. Тогда подумал я, теперь придут на меня филистимляне в Галгал, а я еще не вопросил Господа, и потому решился принести всесожжение. И сказал Самуил Саулу, худо поступил ты, что не исполнил повеление Господа Бога твоего, которое дано было тебе, ибо ныне упрочил бы Господь царствование твое над Израилем навсегда, но теперь не устоять царствованию твоему. Господь найдет себе мужа по сердцу своему и повелит ему Господь быть вождем народа своего, так как ты не исполнил того, что было повелено тебе Господом». Достаточно. Jis laukė 7 dienas, kaip Samuelis buvo paskyręs. Samueliui nepasirodžius Galgaloje, žmonės pradėjo skirstytis. Saulius įsakė atnešti deginamąją ir padėkos aukas ir jis aukojo deginamąją auką. Jam baigus aukoti, deginamąją auką pasirodė Samuelis. Saulius išėjo jį sutikti ir pasveikinti. Samuelis klausė, ką tu padarėjai? Saulius atsakė, pamačiau, kad mano žmonės pradėjo skirstytis, o tu neatvykai skirtų laikų ir filistinai susirinko Machme. Aš galvojau, filistinai ateisi gal galo, aš dar nebūsiu maldavęs viešpaties. Aš įsidrąsinau ir aukojau deginamąją auką.
Samuelis tarė Sauliui, tu neprotingai pasielgiai, nesilaikydamas viešpatė savo dievo įsakymo. Viešpats būtų patvirtinę savo tavo karaliavimą Izraelį amžiams. Dabar tavo karalystė nebus ilga. Viešpats surado vyrą pagal savo širdį ir paskyrė jį vadu savo tautai, nes tu nesilaikėjai viešpatės įsakymo. Na, čia izviniaus nemnogo. Хотел немножко другую историю прочитать вам. Трупути дар, кита история нарел. Да, но не буду. Поскайпить. Она похожа. И ты под понощей. Она написана, да. Это вот, если кто-то записывает, вы запишите ее. Уж сорящикать тебя. Первая книга Царств, 15 глава. Перма Самуэля, 15 скирус. Но смысл один и тот же. То есть, как бы, похожий смысл, да? И там вот в этой 15 главе там написано. Ир 15 скирус порашита. Когда, помните, Саул принес в жертву ну, этих... Жертву принес, да? Помните, да или нет, да? Да. И там потом приходит Самуил, и он говорит ему, что все сожжения, то есть ты вроде бы сделал все сожжения, но, говорит, для меня послушание важнее, чем все сожжения. Bet man, sako, поклуснумас yra svarbesnis už auką. Или, другими словами, послушание важнее служения. Поклуснумас сварбеснис уж тернавима. Знаете, Бог, он не совсем впечатлен тем, что там мы делаем какие-то служения. Žinot, Dievo per daug nesudominsi, per daug, kad mes kažkus tai jam tarnavimus darom. Я не говорю, что это не важно, это важно. Aš nesakau, kad tai nesvarbu, tai svarbu. Знаете, я пример один вам расскажу. Это мои друзья в 90-х годах учились здесь в школе у Гедриуса. Mano draugai 90-aisiais metais šie mokėsi Biblijos mokykloje. Biblijskai škole. Biblijos mokykloje. Ir kada jie И когда они закончили библейскую школу, ir kai jie baigė tą mokyklą, они поехали в одну церковь. Jie nuvažiavo į vieną bažnyčią. Откуда они приехали? Iš kur jie buvo atvažiavę. И братья предоставили им возможность послужить. Ir broliai jiems davė galimybę patarnauti. И они проповедовали. Ir jie pamokslavo. И братья вот так. Ну и они, конечно же, это была такая пятидесятническая церковь. Ты была сакмененькишка, бажнича. А тут они уже немножко, как бы, такие, ну, такие харизматичные приехали туда. О, я такие отважала, я сухаризматички. И они так бодро, так, ну, так хорошо проповедовали. Ты жвали, ты горы, помог славу. И в конце они после проповеди по позвали людей на покаяние. Я поквете жмонес отгылы. И покаялись люди. Ir atgailavo žmonės. И вот эти старшие братья вот так стали. O tie vyresnieji žmonės, tie broliai taip atsistojo ir žiūrėjo. И так смотрят на них. Ir žiūri juos. Потом они начали молиться за крещение Духом Святым. По то я пройдя мельстис уж. И эти люди. Что-то звалось крикшта. И эти люди получили крещение Духом Святым. Ir tie žmonės gavo šventosios dvasios krikštą. Старшие братья смотрели на них вот. Ir vėl tie vyresnieji broliai taip žiūrėjo. Потом они решили помолиться за исцеление. По то я насprendė pasimelsti už išgydymą. И там два человека получило исцеление. Ir du žmonės gavo išgydymą. А одна девочка, у нее было косоглазие. O viena mergaitė buvo žvaira. Она не получила исцеление. Ji negavo išgydymo. И когда эти старшие братья услышали о том, что эта девочка не получила исцеление, ir kai tie vyresnieji broliai išgirdo, kad ji negavo išgydymo, они все обрадовались. Jie visi apsidžiaugė. Знаете, вот иногда в нашей религиозной сущности есть вот такая, какие-то неправильные вещи. Знаете, друзья, я верю, тикю, что Бог, Dievas, он вообще не обращает внимания на все наши неудачи. Аминь. То есть ему все равно, получилось у тебя или не получилось. Тау пасисеке, ар не пасисеке. Для него важно, чтобы ты был послушен. Ям сварбу, кад ту бутам поклуснус. Аминь. Аминь. Поэтому вообще не думай. То делай еще весь не головок. А насколько ты будешь хорошо выглядеть. Кайп ту герой отродиси. Просто, ар не герой. Когда Господь призывает тебя на служение. Тесёк, кай веш под ставя квечет и тарнавима. А как он призывает тебя на служение? О, кайп из квечи.
Иногда просто. Картис попростый. Через служителей в церкви. Per tarnautų iš bažnyčioje. Через пастора церкви. Per pastorių. Пастор говорит, сделай вот это. Pastorius sako, padaryk tai ir tai. И делай. Ir daryk. Аминь. И просто делай это. Попрощался и дарик ты. И возможно у тебя что-то не получится в самом начале. Будто уж прочу, кашкас не повикс. Но ты просто делай. Но тут я сёк дарик. И знаешь, мы иногда живем по принципу. Мяс гивяном по галтоке принципа. Что вот если я сделал. Кади его ж подарил. И у меня там получилось. И мам пасисеке. То Бог доволен. Ты девас потянкинтас. А если я сделал и не получилось. И его ж подарил, верня пасисеке. Ну, наверное, Господь где-то там расстроен или злится. Ну, тут веш под стыд. Supyko, turbūt, ant manęs. Я думаю, что нет. Aš galvoju, kad ne. Для него важнее послушание. Jam svarbiau paklusnumas. Я скажу, я хочу, чтобы вы проверили свое сердце. Aš noriu, kad jūs patikrintumėt savo širdį. Есть некоторые моменты. Yra tam tikri momentai. Когда Бог призывает тебя что-то сделать. Kai Dievas kviečia tave kažką padaryti. И ты это делаешь. Ir tu tai darai. И знаешь, вот нашей плотской природе. Что мусу кунишка пригимтис? Хочется увидеть результат. Ей нори поматить результата. А я вам скажу одну вещь. В общем, посакись вена далека. А у вас не будет результата. Юс не турест результата. Услышьте меня. Поклусики, ты ж гирскит меня. Возможно, не будет никакого результата. Галбут не будет йока результата. И ты будешь задавать мысли. Ир тау килс минтис. Почему нету результата? Кодел не ра результата. Дьявол попытается даже провоцировать тебя. Дальнес побандисты провокуат. Почему нету результата? Кодел не ра результата. Потому что наша логика. Нес мусу логика. Она говорит. Исако. Что если ты вроде бы услышала Господа. Кто его лик ты ж гирдаешь, веш потес. Сделал. Подарей ты. То должен быть результат. Ты тури будь результатас. Ну, да или нет? Ты парня. Но Бог так не мыслит. Bet Dievas taip nemasto. Бог вообще просто тебя тренирует в послушании. Если сёк тренирует тебя поклусноме. И если ты ему послушался. Я говорю, ты её поклусей. Все, ты получил пятерку. Виска, стуговый пенкета. Друзья, поверьте, что это правда. Чули, потекекет, коты теса. И другую вам вещь скажу. Ir kita dalyka pasakysiu. Ты можешь что-то делать в служении. Tu gali kažką daryti tarnavime. И ты даже можешь иметь результат. Ir tu gali net rezultatą turėti. И ты будешь шокирован. Ir tu būsi šokiruotas. Там написано, написано в Евангелиях. Ten Evangelijose parašyta. Мы пророчествовали. Mes pranašavom. Иногда мне некоторые люди задают вопрос. Kartais man kai kurie žmonės užduoda klausimą. Один мой друг пастор, он говорит. Vienas draugas pastorius. К нему пророк приезжал. Pas jį pranašas atvažiavo. И говорит, пророчествовал настолько я точно всем. Пронашаво тип тиксли висемс. Говорит, прямо в десятку. Ты суки дешимтука. Говорит, но в конце, когда я ему дал маленькое пожертвование. Bet galia, kai aš jam daviau nedidelį paukojimus. Он говорит, сел на такого коня. И сако, на, он таким жиргой. На коня белого, да, да, да. Не на то жирго отсидят, сако. Говорит, пошел на улицу. Ir išėjo į gatvę. И стал узнавать, сколько люди получают зарплату. Ir pradėjo sužinoti, kiek atlyginimo žmonės gauna. Kokį atlyginimą. Я скажу, что не имеет значения, насколько это точное пророчество. Аж посакysiu, нėra svarbu, kiek tiksli pranašystė. Ты можешь быть не в Божьей воле. Tu gali būti ne Dievo valioj. Аминь. Ну, я говорю просто как зрелым людям. Tiesiog kalbu kaip subrendusiems žmonėms. В духе понимаете эти вещи. Dvasioj supraskit tuos dalykus. Во имя Иисуса. Jėzaus vardu. Давайте откроем еще одно место. Я быстренько, друзья, быстренько. Критый. Не надо быстренько? Не надо. Или надо, да. Так, давайте откроем Матфея 4 главу. Mato 4 skyrius. Матфея 4 глава. Несколько моментов оттуда возьмем. Еще какие-то моменты посмотрим. Давайте прочитаем с первого стиха. Но первое слово. Тогда Иисус возведен был духом в пустыню для искушения дьявола. Tuomet Jėzus buvo dvasios nuvestas į dykumą, kad būtų velnio gundomas. И постивший 40 дней и 40 ночей напоследок взалкал. Išpasninkavęs 40 dienų ir 40 naktų jis buvo alkanas. И приступил к нему искуситель и сказал: если ты сын Божий, скажи, чтобы камни эти сделались хлебами. Prie jo prisartino gundytojas ir tarė, tu Dievo sūnus, liepk, kad čia akmenys pavirstų duona. Он же сказал ему в ответ: написано, не хлебом одним будет жить человек, но всяким словом, исходящим из уст Божьих. Bet Jėzus atsakė, parašyta, žmogus gyvens ne viena duona, bet kiekvienu žodžiu, išeinančiu iš Dievo lūpų. Потом берет его дьявол в святой город и поставляет его на крыле храма.
Tada velnis paėmė jį į šventąjį miestą, pastatė ant šventyklos šelmens. И говорит ему, что ты сын Божий, бросься вниз, ибо написано, ангелам своим заповедает о тебе, и на руках понесут тебя, да не приткнешься камень ногою твоею. Ir tarė jam, jei tu Dievo sūnus, pulk žemyn, nes parašyta, slėp savo angelams globoti tave, ir jie nešios tave ant rankų, kad neužsigautum kojos į akmenį. Иисус сказал ему, написано также, не искушай Господа Бога твоего. Jėzus jam atsakė, taip pat parašyta, negundyk viešpatės savo Dievo. Опять берет его дьявол на весьма высокую гору и показывает ему все царства мира и славу их. Velnias vėl paėmė jį į labai aukštą kalną, įrodydamas viso pasaulio karalystės bei jų šlovę. И говорит ему, все это дам тебе, если падше поклонишься мне. Tarė jam, visą tai aš tau atiduosiu, jei parpuolęs pagarbins mane. Tada Jėzus говорит ему, отойди от меня, сатана, ибо написано Господу Богу твоему поклоняйся, и ему одному служи. Tada Jėzus jam atsakė, eik šalin nuo manęs, šėtone, nes parašyta viešpatį, savo dievą te garbink, ir jam vienam te tarnauk. Три момента скажу здесь. Tris momentus pasakysiu. Евангелие, 4 глава и 3 стих. Ketvirtas skyrius, trečiai lūtė. Да, вот здесь, что мы прочитали, да. Три момента, которым Господь, которыми дьявол искушает нас. Трис моменты, куреис мус вельнес гундо. Первый. Пирмас. Когда он ему говорил, что если ты сын Божий, сделай из камней хлеб. И как сказал, как и ту Дево сынус, леп, как чекменис повирсту дуана. Первое искушение. Пирмас погундимас. Я то, что я делаю. Аш эсу тас, ка аш дару. Дьявол пытается ассоциировать тебя с тем, что ты делаешь. Velnias stengiasi, kad tu asociuotum save su tuo, ką tu darai. И большому сожалению, христиане очень реагируют на это. Ir deja, krikščionys labai reaguoja į tai. Я вам рассказывал историю про Бенихина. Аж пасакую apie Бенихина историю. Бенихин утром собирается, у него крусейд в городе. Jisai turėjo крузейдą mieste. А десятки тысяч людей там ждут его. Ir dešimtys tūkstančių žmonių laukia jau jo. Пока он одевается, kol jisai rengiasi, по телевизору идет мультфильм про зайчика. O по телевизору родомас мультикас apie зыкутį. И 40 минут Бенихин смотрит мультфильм про зайчика. Ir 40 минучių Бенихинас žiūri šitą мультика. Это вам реальная история рассказывает, да? Tai realiai istorija. А вы знаете, кто такой Бенихин? O žinot, kas Бенихинас? А, ну слава Иисусу, да. И вот он и посмотрел мультфильм про зайчика и едет в церковь. И рис пасажирио та мультика и рвожуя тогда и та тарнавима. Приезжает в церковь. Отвожуя та. Все забито машинами. Саля там долгибе машин. Тысячи и тысячи людей там сидят. Тукстанчи жмоню сусаринке. Начинается служение. Прасидета тарнавимас. Хор поет. Хор изгеда. Помазание сильное. Виделес потепимас. На первом ряду сидит женщина, скрученная полностью до земли. Ir pirmoji eilėje sėdi moteris visiškai suparalyžiuota. Ir kol gėda choras. Pamazanie schodit na etu ženšinu. Patepimas nužengia ant tos moters. И эта женщина вдруг как пружина выпрямляется. Ir ta moteris kaip spiruoklė išsitėse. И знаете, весь зал взорвался в Божьей славе. Ir visa salė tiesiog pašoka Dievo šlovėje. И Бенихин стоит на сцене. Ir Бенихинас stovi ant scenos. И говорит, Господь. Ir sako, Viešpatie. Я же сегодня смотрел мультик 40 минут. Аж ги шиндян жюрио мультика 40 минут. А тут уже вот так сразу чудеса начались. А че у стебуклы прозадею? И говорит, я слышу, как Дух Святой мне говорит. И аж гирджу, как шентой двася сако. А при чем здесь ты? При ко че ту? Дьявол пытается ассоциировать то, что мы делаем с нами. Велнес стенгеси, кад мяс сусетапатнитумем су туа, ка мяс даром. В начале 90-х годов ir 90-ųjų metų pradžioje мы начали церковь. Mes pradėjom bažnyčią. И церковь быстро выросла. Ir jinai greit išaugo. Очень большая церковь была. Buvo labai didelė bažnyčia. И я в этой церкви исполнял десятки служений, десятки служений. Ir aš atlikau 10 maždaug 10 tarnavimų toj bažnyčiai. Я был лидером всей подготовки, директором школы подготовки всех лидеров. Buvau mokyklos, lyderių mokyklos direktoriumi, pasiruošimo direktoriumi. Я был директором аудиослужений. Директоруми
аудио тарнавимо. Я был директором телевизионного служения. Телевизия с тарнавимо директорами. Я распространял телевидение по всему Советскому Союзу, программы делал. Тарибу Сайюнга дарыдаву программа, стесок сюнтинею. Я был редактором газеты, у меня был штат людей, которые работали, и мы делали газету. Мес лягдом лейкрашти был директорами, редакторами. И много-много других вещей, которых я делал. Ир долг-долг-долгель далеко, куря саждарю. Потом мы вместе с братьями открывали церкви по Беларуси. Потом нас карту собрали с этой даринедовым божничей с Балтаруси. И потом я начал свою церковь. Ir po to pradėjau savo bažnyčią. И вот после тысячной церкви. Ir po tūkstantinės bažnyčios. Я начал церковь, и там в ней 30 человек сидит. Ir pradėjau bažnyčią, o ten 30 žmonių. И я прихожу в эту церковь, в которой сидит 30 человек. Ir aš einu į tą bažnyčią, kur sėdi 30 žmonių. И я чувствую себя таким ничтожным. Jaučiuosi toks menkysta. После всех этих служений, которых я выполнял. По visų tų tarnavimų, kuriuos aš vykdžiau. И мне иногда, и когда я там сидел в этой церкви, ir kai aš sėdėjau toj bažnyčioj, мне казалось, что я вообще здесь делаю? Ką aš čia iš viso veikiu? Я же человек мегапроектов. Aš gi megaprojektų žmogus. Но сижу теперь там. Bet sėdžiu dabar ten. Знаешь, ты можешь быть пастором 10-тысячной церкви. Ты могли быть пасторами 10-тысячных жмоню божничас. И не понимать простых вещей. Ir nesuprasti paprastų dalykų. Суть не в том, сколько людей у тебя. Esmė ne tame, kiek žmonių yra bažnyčioj. Бог никогда не реагирует на это. Dievas niekada nereaguoja į tai. Второй момент. Antras momentas. Когда он ему сказал: "Прыгни с храма". Kai velnis pasakė: "Šok nuo šventyklos". Я тот. Aš tas. Кем меня считают другие? Kuo mane laiko kiti? Мы часто думаем о себе. Mes dažnai galvojame apie save. Как люди говорят о нас? Kaip žmonės kalba apie mus? Если люди о нас говорят хорошо? Jeigu žmonės kalba apie mus gerai. Если люди в церкви? Jeigu žmonės bažnyčioje? О твоем служении говорят хорошо? Apie tavo tarnavimą kalba gerai. Ты чувствуешь себя хорошо? Tu jautiesi gerai. Аминь. Аминь. О, другие, конечно, слава Иисусу за вас. Когда люди говорят про тебя плохо, kai žmonės kalba apie tave blogai, у тебя сразу пропадает настроение. Tau iš karto nukrenta nuotaika. Павел. Paulius. Был убийцей. Buvo žmogžudys. Но когда Бог призвал его, bet kai Dievas pašaukė, и он начал служить, ir jis pradėjo tarnauti. Я уверен, aš įsitikinęs, что было много христиан, kad buvo daug krikščionių, которые говорили, kurie sakė, как Бог может использовать убийцу. Kaip Dievas gali naudoti žmogžudį. Но он продолжал служить. Bet jis toliau tęsė tarnauti. Потому что он знал некоторые другие вещи. Nes jis žinojo kai ką daugiau. И третий момент. Ir trečias momentas. Когда он говорит ему: поклонись мне, и царство мира получишь. Kai jis pasakė, kad pagarbink mane ir gausi visas pasaulio karalystės. Моя ценность зависит от того, чем я владею. Mano vertė priklauso nuo to, ką aš turiu. Когда я встречаю иногда людей, kartais aš sutinku žmonės. А, знаете, они спрашивают. Ir jie klausia. А сколько у тебя людей? Kiek žmonių bažnyčioje turi? Сколько людей у тебя в церкви? Kiek žmonių bažnyčioje? Ты, конечно, бы хотел сказать, что больше. Жаман, речь о поскидка долгего. У нас искушение есть, да? Я так спогундима. Я не говорю сейчас только о служении. Я не только о служении говорю. Аж не только о тарнаве макалбу добар. Я вообще говорю. Аж опломай калбу. Допустим, ты бизнесмен, встречаешься с бизнесменом. Павжи, ты вершленника сустинки кита вершленника. И у тебя на сегодняшний день зарплата $100. И того, что у нас отлигнима с чем-то с долларом. И ты, конечно, бы хотел сказать. Это ли там посакит? Что ты целые паровозы отправляешь. Кто с собой там гарвежус? Но на самом деле у тебя зарплата $100. Там сунти, бет еще сута вот лиги нема с чем-то с долларом. Мои братья и сестры. У нас брали и сестрис. Наша ценность. Мусу вертибе. Она в Иисусе Христе. Мусу вертей на ира Иезуе Христуя. Если мы не отождествляем нас самих. Не топатином садас пачус. С Иисусом Христом. С Иезуми Христуми. Все остальное не имеет значения. Виса кита не тури рекшмес, его топатином садас Иезуми. На моем веку. Mano amžiuje я видел много служителей. Мачиу даук тарнаутуй. Я видел
о том, как они росли. Мачу, как я ауго. Как они поднимались на определенные высоты. Как я покилдавал к там такрас аукштмас. Они достигали больших результатов. Я посекдавал диделю результату. Я видел, как они падали. И аж мачу, как я крыта. И они разбивались. Ir jie sudužydavo. Plachaja malva šla o nich. Ir blogos kalbos pasklisdavo apie juos. Я видел людей, ir aš mačiau žmonių, которые медленно-медленно, kurie lėtai-lėtai поднимаются, kyla. У них нету больших достижений. Jie neturi didelių pasiekimų. У них нету больших церквей. Neturi didelių bažnyčių. У них нету больших зданий. Neturi didelių pastatų. У них нету большой группы прославления. Neturi didelės grupės šlovinimo. Но эти люди в верности. Bet tie žmonės ištikimi. Они идут за Господом. Jie eina paskui viešpatį. И Бог мало помалу. Ir viešpats truputį po truputį. Он укрепляет их авторитет. Jis stiprina jų autoritetą. Знаете, я вот смотрю даже здесь на церковь пастора Ольги. И знаете, потихоньку. Ir išlėto. То, что Господь делает здесь. Tai, ką viešpats daro čia. Знаешь, это достойно восхищения. Tai verta susižavėjimo. А здесь нету чего-то такого большого. Чи нера кашкого дидели лови. Грандиозного. Грандиозня. Но если ты духовный человек. Ты гуту два синь жмогус. Ты видишь, как Господь работает. Ты моты, как вешпац дирба. Я думаю, что если вы являетесь частью этой церкви. И раш манова, ягу юс асата далис шитос башиничос. Вы увидите много Божьей славы. Юс поматисте долг дева шлавец. Конечно, при условии. Айшко су салига. Если не ослабеете. Ягу не посильпсите. Аминь. И последний момент я вам скажу. Последний момент я хочу сказать. Не буду даже открывать Библию. Нет, сверсу Библиос. В Новом Завете. Но я им тестовал. Пожалуйста, Арунас, можно уже играть, да. В Новом Завете очень много говорится. Лабы до калбама. О плодах. А первый Иисус. Галатам 5 глава мы читаем 22 стих. Галатам 5 скирюс 22 лута. Там очень много говорится о плодах. Ten daug kalbama apie vaisius. Мы знаем, да, кротость, воздержание. Ланкумас, сулейкимас. Долготерпение. Ištvermė. Мир, да. Рамибе. Верность. Ištikimybė. Читаем все об этом, да? Skaitėt apie tai. А знаете, нам не совсем хочется говорить о плодах. Mes ne visada norim kalbėti apie vaisius. Нас больше впечатляют дары. Mus labiau jaudina įkvėpė dovanos. Нас больше впечатляет харизма. Jaudina charizma. И когда мы встречаемся или соприкасаемся с харизматичным человеком. И когда мы сусилечим, арба попастебим харизматичной осменибе. Нас настолько это воодушевляет. Мустай тайп выиквепе сужали. Знаете, какие-то лозунги. Кашкокестей лозунги. Там воззвание. Кашкокетей. Там, знаете, исповедание. Ишпожинимай. Ты будешь там крутым. Ты будешь там скетас. Ты будешь там благословенным. Ты будешь палайментас. То есть Бог расширит твое влияние. Девас ишплес того и така. И когда мы слышим вот такие всякие пророчества. Ir kai mes girdime visas šitas pranašystės. Ну, я не думаю, что для кого-то секрет. Aš nemanau, kad tai kažkam paslaptis. Нам это нравится. Mum tai patinka. Нравится или нет? Patinka. Нравится, друзья, ну давайте уже. Patinka, bičiuliai. Это нравится. Patinka. Это настоящий пророк приезжал. Tikras pranašas. Твоя церковь будет расти. Tavo bažnyčia augs. Хороший пророк. Geras pranašas. Но когда к нам приезжает проповедник. Bet kartais atvažiuoja pamokslininkas. Вот я вчера сидел здесь. Štai vakar čia. Я уже пастор, имею опыт. Aš jau pastorius turiu patirtį. Не хвалюсь, но имею опыт. Nesigiriu, bet turiu patirtį. Я научился людей вообще воспринимать затылком. Aš išmokau žmonės priimti iš pakaušio. Мне не надо смотреть, чем они там занимаются. Man nereikia žiūrėti, koje čia veikia. Мой затылок. Он уже знает, чем люди там занимаются. Mano pakaušis jau žino, ką tebe žmonės užsiima. Вчера пастор Вардан. Vakar pastorius Vardanas. Начал говорить о суете. Pradėjo kalbėti apie tokį blaškymąsi. Я почувствовал в зале, сразу почувствовал напряг. Ir salėje iš karto įtampą pajutau. Сразу, я мой затылок сразу реагирует. Ir mano pakaušis iš karto reaguoja į tos dalykus. И как только в нашу церковь приезжает какой-то человек, ir kai tik kažkoks žmogus atvažiuoja į bažnyčią, и он говорит тебе. Ir jis sako tau. Взращивай плод. Augink vaisių. Будь долготерпеливым. Būk ištvermingas. Будь кротким. Būk nuolankus. Будь воздержанным. Būk susilaikantis. Будь смиренным. Būk nusižeminęs. Нам сразу скучно. Mums atrodo nuobodu. И знаешь, уже начинаешь ерзать на этом стуле. Ты пройдешь трупы, не римти саму идею. Уже другой бы уже пришел. Китас та голода. Нас это не восхищает. Мусты не иквепе.
Нам легко верить в ложь. Мум лянгва тикет мело. Очень легко. Лабай лянгва патикет. И вот такие всякие проходимцы, и что такие перьюны, они приходят и атейна, и пользуются нами. Ир наудояси мумис. Потом проходит год, два. Паскай прайна метай, двеи. Ничего не меняется в нашей жизни. Нико несикейча мусу гирен. Мы разочарованы. Нас нусивили. Ну, думаем, ладно. Ну, говорим, так то. Наверное, следующий пророк будет хорошим. Турбут китас пранашас бус герас. И приезжает следующий. Отвежуя китас. И вешает лапшу тебе на уши. Ир та макарона с кабинантусу. О тысячах, которые тебе придут, долларов. Апе тукстанчус, куре су долярис атис. И миллионы придут в твою церковь. И миллионы это и божничь атис. Но на самом деле приходят только одни счета и долги. Бет и штесу атина тих скурдас и сколос. И на самом деле, а Бог, и когда, и, то есть и ты стоишь и плачешь перед Богом. Стой, верки прежде Дева. Господь. Вешпатя. Что случилось? Коси вико. А Господь говорит, все нормально. А Вешпа сказал, вискас нормалу. Я взращиваю в тебе плод. А шо гину тавия вайсю. Плод долготерпения. И штвермес вайсю. Нету проблем, когда тебе приходят и тысячи долларов отстегивают. Нера проблему, когда атина поставил тысячи долларов лесок. Никогда-то, но никогда твоя вера не вырастет. Да тогда того тикеймес не ауга. Аминь. У меня была тяжелая христианская жизнь. Аж трю сумку крещенешка гивенья. Я не боюсь этого говорить. Аж не бил то сакит. И она до сих пор тяжелая. Ир ес и кишел сумкус. А порой очень тяжелая. А кортыс и поч сумкус. И порой я вообще хочу, вот так искренне, и порой я хочу вообще оставить служение. Ир кортыс нетги ман киламинтис palikti tarnavimą. Потому что я уже устал от служения. Nes aš pavargau nuo to tarnavimo. И, но утром бывает просыпаюсь. Bet ryta būna atsibundu. И Господь говорит, все нормально, иди дальше. Ir Viešpats sako, viskas normalu, eik toliau į priekį. И я до сих пор иду дальше как-то. Ir aš kažkaip einu į priekį iki šiol. Верю, что христианская жизнь tikiu, kad krikščioniškas gyvenimas это узкий путь. Tai siauras kelias. Когда вам рассказывают сказки о том, что христианская жизнь это, это лавры, никогда не верите. Никогда не тикекете. Потому что в Библии об этом ничего не написано. В Библии об этом ничего не прочитано. Много придется чего пройти. Долго рекес перейти. И знаете, кто-то должен быть честным, кто скажет вам об этом. Кашкас тури будь саженингас, курис пасакису мы сапятей. Аминь. И чем быстрее ты это понимаешь и осознаешь, куа ту гречу ты супранте и сувоки, тем быстрее ты сможешь облечься в Божью силу. Туа гречу ту галеси апсимаути деву яга, пасикляути деву яга. Чтобы идти за ним. Като галетумеет паску ей. А у тебя не будет искушений, тау не бус погундиму, чтобы придумывать какое-то новое учение. Сукуртумей новое мокимо кашкоки. Знаете, друзья, не злитесь на каких-то проповедников, которые говорят, может быть, ну не совсем о том, что написано в Библии. Не пикайте кашкоки-то помощленников, которые, галбут, калба не ты, тикслей, как прочитать Библию. Я всегда просто жалею таких людей. Аж всегда тесёк гайлюсь. Они неплохие люди. Я не блоги жмонес. Но просто у них не хватило терпения. Бет им тесёк труко контрибес. Знаешь, и вот когда у тебя небольшое служение, кай тут тури не дитель тарнавима, и ты проповедуешь обычное слово, ир тут кальби папросто жоди. Вот как сегодня пастор проповедовал, да? Пастор скальбея. И это слово, ну, не совсем восхищает людей. Ир та жодис, ну, не висишкай тип, не тип сужоди. Их восхищает там гора Моисея, их восхищает там, потому что там 10, там же 10 тысяч, потому что собирается. Там 10 тысяч, один мне говорит, Венас Мансако, говорит, на что такое маленькие церкви? Кам то смажас божничос. Я ему говорю, ну главное же не в том, что маленькая церковь или большая церковь. Саку, сварбу не томе, когда арбуту мажар, деделя божничос. Он говорит мне, я говорю, главное же помазание. Аж саку, свадялся потепимас. Ну да или нет? Так. А он говорит, нет. Он саку, не. Он говорит, ты не представляешь. Ты не создавай. Когда ты, говорит, заходишь в большую толпу, и эта толпа как ухнет. И это меня как сушукс. Ты, говорит, в самом настоящем помазании. Ты сдержался с потепимас, да. Ну, вот такое восприятие людей. Ты вот так сожманю, только нуомане. Но это помазание как приходит, так и уходит. Бета с потепимас, как потина, ты перешина.
Но когда ты просто идешь за Господом Bet, kai tu tiesiog, kai ne paskui, и просто проповедуешь Божье Слово, ir tiesiog pamok slavyt Dievo žodį, и, возможно, у тебя много людей не кается в церкви. Ir galbūt bažnyčiai neatgailauja pas tave daug žmonių. И они провоцируют, и люди провоцируют тебя, чтобы ты начал говорить что-то интересное. И жмонес провокуя, как тут даже продетум кашка и домов. И вот когда ты не понимаешь вот всех этих вещей, ir kai tu nesupranti visų šitų dalykų, ты вот что понимаешь, tu štai ką supranti, что если ты не начнешь что-то придумывать, tu, jeigu nepradėsi kažko prigalvot, ну, например, про НЛО будешь проповедовать. Ну, pavyzdžiui, apie НЛО. Но потому что кабе. Уже Иисус это скучно. Нес Иисус, ну да его, но баду гридеем. А НЛО интересно. Он НСО, ты его и дому. Вы понимаете, друзья, о чем я говорю? А что правда, это для как альбом? Заканчиваю. Бегу я. Я верю, друзья, что. А что тебе бичули? Но Иисус это может быть и скучно. Как Иисус? Может быть. Галбут, но баду. Но это реальность. Это реалибе. Это просто реальность. Это тiesiog realybė. Я скажу, недавно я открыл, слышал одно свидетельство. Neseniai aš girdėjau vieną liudijimą. Одному человеку было показано видение. Vienas žmogus matė tokį regėjimą. Я не говорю, что я как бы 100% в это верю. Аж не колбу, как 100% что то тикю. Он сказал, что говорит, мне было открыто восхищение церкви. И sakė man, kad man buvo apreikšta, kaip bažnyčia paimama. Говорит, и я видел разные церкви. Ir aš mačiau įvairias bažnyčias. Говорит, и я видел большие служения. Мачiau didelius tarnavimus. Говорит, если бы я назвал, вы все знаете эти служения. Sako, jeigu aš išvardinčiau, jūs žinot tuos tarnavimus. И он говорит. Ir jis sako. Говорит, и ни один человек. Ir nei vienas žmogus. Он не был восхищен из этого большого служения. Jis nebuvo paimtas iš to didelio tarnavimo. Он говорит, я был в шоке. Sako, aš buvau šokiruotas. Потому что мы часто говорим, что 50% будет восхищенных. Nes mes sakom, kad 50% bus paimta bažnyčios. 70% будет восхищенных. 70% bus paimta. Но он говорит, ни один не был восхищен. Jis sako, nei vienas nebuvo paimtas. И тогда, говорит, я увидел, что вообще напугало меня. Ir tas sako, tada aš pamačiau tai, kas išgąsdino mane. А когда вот это произошло, kai tai įvyko, люди, говорит, настолько разозлились на своего пастыря, žmonės taip susipyko ant savo pastoriaus, что они пошли и убили его. Kad jie atėjo ir užmušė jį. Они сказали ему, ты не говорил нам истины. Jie pasakė, tu nekalbėjai mums tiesos. Говорит, поэтому мы остались. Todėl mes pasilikom čia. Друзья, я не говорю сейчас, а что там, это правда или неправда. Бичули, я же дабар не калбу, что это теса или не теса. Но мне просто бы хотелось бы, чтобы вот, чтобы, когда мы находимся вот в эти дни здесь, kad mes, kai būnam čia, мы пришли в некую трезвость. Kad mes prablaivėtumėm. И мы начали искать Господа. Ir pradėtumėm ieškoti Viešpaties. Давайте встанем. Atsistokim. Господь, мы хотим знать Тебя. Господи, мы хотим познать Тебя. Друзья, еще услышите, что я хочу еще сказать. Бичули, дар, кашка, Павел говорит в одном послании. Паулюс виename лишке рашу. Говорит, мы уже никого не знаем по плоти. Mes jau nieko nepažįstame pagal kūną. Если кого-то и знали, jeigu kažką ir pažinome anksčiau, то теперь уже не знаем. Tai dabar nepažįstame. Я вам скажу, друзья, не имеет значения, какая это плоть. Великая плоть. Известная плоть. Или неизвестная. Плоть остается плотью. И плоть не пользует немало. Нам нужно понимать вещи в духе. Когда мы в духе понимаем, мы не будем обмануты современными учениями, mes nebūsim apgauti šiuolaikiniais mokymais, современными помазанниками, šiuolaikiniais pateptaisiais, потому что иногда просто я в шоке,
Nes aš kartais būnu šokiruotas. Люди идут как овцы на убой. Žmonės eina kaip avys į skerdyklą. Когда ты в духе. Kai tu dvasioje. Конечно же, это всегда будет меньшинство. Žinoma, tai visada bus mažuma. Но какая мне разница от этого? Koks man skirtumas dėl to? Я хочу идти за Иисусом. Aš noriu eiti paskui Jėzų. Я хочу слышать Его голос. Aš noriu girdėti Jo balsą. Скажи Ему это сейчас. Скажи, Господь, я хочу слышать Твой голос. Pasakyk jam dabar. Viešpatie, aš noriu girdėti Tavo balsą. Господь, дай нам различать Твой голос. Viešpatie, duok mum atpažinti Tavo balsą. Дай различать, Господь, Твой голос. Duok atpažinti Tavo balsą. От других голосов во имя Иисуса Христа. Ora la mashanda glory la mashanda praise and affirm. Toko la mashanda glory la mashanda is. Пусть всякое обольщение, Господь, всякое заблуждение. Оно уйдет во имя Иисуса Христа. Чтобы мы не были обольщенные учениями, движениями, направлениями, какими-то откровениями, Господь. Ты есть самое лучшее откровение. Прикоснись, Дух Святой. Прикоснись к Твоему народу. Прикоснись к Твоим служителям. Пусть служителя Твои не ищут популярности. Пусть они ищут близости с Тобой, Господь. Пусть они учатся знать Твой голос. Во имя Иисуса Христа. Дни лукавые. Дни лукавые. И мы не хотим быть обмануты. Мы хотим идти за Тобой. И Ты приведешь нас на злачные пажити. Спасибо Тебе, Господь. Аминь. Važiavom, ten yra grupelė žmonių ir ten Dievas pradėjo bažnyčią. Ir mes sėdėjom ir kalbėjom. Ir būtent va, tai, ką kalbėjo pastorius. Apaštalas Paulius rašo savo žodėje, kalba, kad mes būtumėm atsargus. Kaip velnės sugundė Jėvą, kad mūsų protas kad mūsų protas nebūtų pažeistas nueidamas nuo paprastumo Kristuje. Aš jau dabar gal kas žino tiksliai šitą rašto vietą, kad kada mes nueinam nuo paprastų dalykų, mūsų protas būna pažeistas. O kas tie paprasti dalykai? Kai mes sakom, Jėzus myli tave. Pastorius išėjo ir sako, Jėzus tave myli. Jėzus tave gydo. Aš meldžiausi ir Dievas man atsakė, tokie paprasti dalykai. Ir mes nueinam nuo šitų paprastų dalykų, mes jų nebevertinam. Malda, pasninkas, bendravimas, kame buvo pirma bažnyčia, bendravime, pasninkė, maldoje. Donos laužymė va šitie paprasti dalykai, kuriuose tiesiog bažnyčia turi gyventi, ištikimai. Ir žmogus ateina į bažnyčią, nu čia meldžiasi, čia klauso žodį, bendrauja, to nuslaužimas, čia mažai, reikia kažko daugiau, čia per paprasta. Ir mes nuėjom nuo tų paprastų dalykų ir mes ieškom kažkokių dalykų, nebepriimam tų paprastų dalykų, nebevertinam jų, nebebranginam tų paprastų dalykų. Pavyzdžiui, sekmadienį mes susirinkam ir garbinam Dievą. Ir tarsi žmogų vis kažko naujo norisi. Bet kada tu esi ištikimas paprastose dalykose, tu garbini Dievą, pasninkauji, ieškai Jo. Savo Bibliją, kuri yra išbraukyta, tu ją paskui vėl dar braukai.
tu myli būti su viešpačiu. Nenueikim nuo paprastumo, brangėje. Ir kai vat, mes nuvažiavome Rokiškį, sakau, vat, dabar tiesiog susirinkit vat, tam kambariukį, kurį jums Dievas davo ir garbinkit viešpatį. Melskite viešpačiui. Ir būkite ištikimi šitam mažam kambariukį viešpačiui. Mylėkit vienas kitą. Melskitės vienas už kitą. Melskitės už savo miestą. Paprasti dalykai, kuriuose mums reikia tiesiog gyventi ir kuriuose yra palaiminimas tikras. Aš randu tame palaiminimą. Haleliuja! Tai yra toks palaiminimas. Nuvažiuoti į grupelę žmonių, kartu pasimelst, pabūt, kartu atšvest Velykos prisikėlimo šventę. Džiaukis paprastais dalykais. Branginkim draugystę vienas su kitais. Vat kaip gera, kai šiandien atvažiavo mūsų seni draugai, vat Zita. Kažkada mes jaunystėje kartu ten tarnavom. Ir šiandien mes kartu. Ir tai yra didelis džiaugsmas. Tai yra paprasti dalykai, bet tai yra džiaugsmingi dalykai. Ačiū Dievui. Haleliuja. Šlovė Dievui. Paplokim viešpačiui. Haleliuja. Ir man dar labai patinka šita rašto vieta. Вы знаете, пастыря, вот, когда пастор с вами проповедовал, по-русски сейчас скажу, мне очень нравится это место Писания. Лучше смиряться духом с кроткими, чем делить добычу с гордыми. Аллилуйя! Смирение, кротость, простота, любовь, дружба, общение, молитва, чите попрости далекой, ты гулбуном умися. Амин. Ir dabar mes paprastai toliau tęsiam mūsų šventę. Dabar labai paprastai mes vaišinsimės. Mes turim suneštinį stalą. Ir aš labai prašau mūsų bažnyčios narius, kad mes galėtumėm užleisti vietą mūsų svečiams. Pas mūsų yra svečiai iš Klaipėdos, iš Rokiškio, iš kitų miestų. Visų pirma, pavaišinkim, kad pasirūpinkim svečiais, kad jie būtų pavalgę, kad jie pailsėtų, susipažinkit vieni su kitais, paprastume draugaukit. Kai kurie žmonės ateina, sako, ai, čia tas šventųjų bendravimas, aš einu namo. Bet tame yra gyvenimas, brangėjai. Kada mes susirenkam kartu, pavalgom mišrainę, pabūnam. Amen. Tai yra nuostabu. Matyk nuostabumą. Paklausykit dabar. Taigi dabar mes turėsim pietus. Ir 17 valandą bus dar vienas tarnavimas. Ir bus malda, bus rankų uždėjimo malda už mūsų bažnyčios tarnautojus. Arvidas bus ant jo uždėtos rankos, melsimės už visus tarnautojus. Arvidas jau nuo šios dienos pastorius bus toj. Tai va, didelė šventė, paprasti dalykai. Todėl aš kviečiu visus dalyvauti. Neikit namo, būkit čia, čia yra gerai, čia yra paprastumas, čia yra meilė. Taigi būkit palaiminti, dar kartą labai dėkojam pastoriams, iš tikrųjų, už tokius nuostabius tarnavimus. Amen. Jau jūs galite eiti ruošti stalą. O Arvidas dar pagėdos, pagėdokas. Смотри.
для жизни станет народ. Слово от Бога для жизни возьмет. Этот народ не узнает никто через год. Скоро изменится наша земля, станет великою Божья семья. Где Дух Святой, там свобода всегда. Давайте славить Бога! Давайте славить Бога! Давайте славить Бога! Давайте славить Бога! Но только будем славить так, чтоб слышала вся земля. Вся земля. Для тех, кто славит Бога! Для тех, кто славит Бога! На небо есть дорога! На небо есть дорога! И по дороге в небеса будем двигаться. О, давайте славить Бога! Давайте славить Бога! Живой Бог! Давайте славить Бога! Но только будем славить так, чтоб слышала вся земля. Вся земля. Для тех, кто славит Бога, на небо есть дорога. И по дороге в небеса будем двигаться ты и я. Господи, эти все руки любят. Помоги, Господь, нам идти этим узким путем. Да пададам им девас. Аллилуйя. Теги буки палайминты. И трупути гал палауксим, кол бу сталас патьестас. И потом и тау, с китас патлопас, прошу вису при стало, пасивайшин, пабендрауцу, сипажин. И 17 валанда мы вел пасиматисим.